Hare Krishna, Hare Bol, Hi. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Bol, Hare Krishna, Hare Krishna. Sing more? When? I can take. Maybe Raja Jana Manasu Katari? Yeah, I can take. I think they are saying some project. You know, if you can keep on finishing, they are saying some project. Okay? Yes. I can do one. I can do one Kirtan, Hare Krishna Mahamantra then. Okay? You have Namritam, no Namritam, one Namritam? One more time. Jai Radha Madhava Jaya Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Vihari
Jaya Kleshava Jaya Kunjati Bhari Jaya Gopi Jana Vallabha Jaya Giri Vaya Dhari Jaya Giri Vaya Dhari Jaya Gopi Jana Vallabha Jaya Gopi Jana Vallabha Jaya Girivara Dhari Jaya Girivara Dhari Jaya Gopi Jana Vallabha Jaya Girivara Dhari Jaya Girivara Jaya Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Vihari Jaya Yashoda Nandana Jaya Braja Jana Ranjana Jaya Braja Jana Ranjana No Jaya Yashoda Nandana Jaya Ranjana Jaya Braja Jana Jaya Jaya Braja Jana Ranjana Jaya Braja Jana Ranjana Jaya Yashoda Nandana Jaya Braja Jana Ranjana Jaya Braja Jana Jaya Kiravana Chari Jaya Kunja Vihari Jaya Kiravana Chari Jaya Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Vihari Jaya Gopi Jana Vallabha Jaya Girivara Dhari Jaya Girivara Dhari Jaya Gopi Jana Vallabha Jaya Girivara Dhari Jaya Girivara Jaya Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Vihari Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Bol, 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 Hare Hare, Hare Bol, Hare Hare, Hare Bol, Hare Bol, Hare Bol, Hare Bol, Hare Bol, Hare Hare, Hare Bol, Hare Hare, Hare Bol, Hare Bol, Hare Bol, Hare Bol, Hare Bol, Hare Hare, Hare Bol, Hare Hare, Hare Bol, Hare Bol, Bol Hari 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 Bol Jitai Gaur Premanande Hari Hari. Okay, can you continue that? How much you want me to speak? I will pass over going to tutor anything. Is it what the story? Yes. You can tell yesterday what tell when you touch, then start finding out. Добрый вечер, спасибо, что пришли. Сегодня пришли даже те, которые вчера мы не видели. Кто первый раз сюда пришел? Понятно. То есть вас вчера не было, да? Вы можете сесть. Разворачивайтесь там. Махарадж очень хочет, чтобы наша вера она была обоснованная, а не слепая. Веды всегда призывают, чтобы вера наша была обоснованная, а не слепая. И на самом деле, уже достаточно информации для того, чтобы это обосновать. Даже человека совершенно далекого от теизма. Так вот, есть 6 сессий. Мы со вчерашнего дня начали смотреть вторую сессию. Это вторая сессия, называется доказательства существования Бога. И сейчас просто сложно все возобновить, все предыдущие слайды, те, кто первый раз сейчас пришел. Но я поэтому буду говорить кратко, резюмируя по вчерашнему, что было сказано. Какая между нами... Вчера мы делали анализ о том, какая разница между людьми и всеми остальными видами жизни в этом мире. И я говорила о том, что несмотря на то, что у нас есть 4 общих качества, то есть вся наша жизненность, деятельность, жизнь, она складывается из четырех видов деятельности. У кого пищит сейчас? Да? Итак, бабушка с очками. Это
Вчера мы говорили о том, что большая разница между людьми и животными. Все, тихо. Помимо того, что у нас есть четыре общих качества, то есть четыре общие деятельности, это сон. Кто помнит еще? Еда. Мы все... Наслаждение различного вида и оборона. Это есть общее и между нами, и ими. И я говорила о том, что животные в этом нас превосходят. Они нас превосходят, как в сне поспать. Они гораздо лучше, чем мы можем поспать где угодно, как угодно и гораздо дольше. Одного медведя можно взять по сравнению с нами. Мы только мечтать можем о таком сне. Говорила, что в еде они нас тоже превосходят. Они гораздо больше могут наслаждаться едой, чем мы. Например, у человека, у него только 5 вкусов может различать, а свинья может различать 40 вкусов. И поэтому ей все вкусно. Наслаждаться на этих, соответственно, может больше. Про наслаждение. И мы, и они получают наслаждение, от, например, от, с противоположным полом. Но и они в этом нас превосходят. Если сравнить человеческие наслаждения и те наслаждения, там все равно они превосходят нас. И оборона. У них для обороны тоже тело гораздо лучше построено. И когти, и клюв, и все остальное. И при этом мы всегда говорим о том, что человек все-таки это самое, это венец творения. Так вот, когда мы подразумеваем о том, что человек превосходит всех остальных обитателей этого мира, что там подразумевается? У нас, оказывается, вчера, я говорила, тебе вспомнят, на один инструмент больше есть, чем у них. Кто-то помнит об этом? Абстрактное мышление. Да. Я объясняла о том, что с помощью психологии, философии говорится, что есть два вида мышления, два вида восприятия мира. Конкретное восприятие и абстрактное восприятие. Конкретное восприятие – это когда я полностью воспринимаю какую-то определенную личность. А абстрактное восприятие – это когда не все детали принимаются в расчет, а какая-то одна из, например, качеств – женщина как таковая. То есть конкретный человек – это конкретный человек, а просто человек как понятие, как категория – это уже понятие абстрактное. И благодаря этому абстрактному мышлению человек способен заниматься наукой, искусством, познавать мир вокруг. Дам еще примеры для того, чтобы было понятно. Вот я давала пример вчера с книгой. Вот смотрите, животные как его воспринимают? Странный запах, не поесть, вкуса нету и твердый. А само по себе книга они не понимают и они не могут читать. Вот это все благодаря абстрактному мышлению. Понимаете все, что такое абстрактное мышление? Вот это абстрактное мышление называется человеческое мышление. И чем выше абстрактное мышление развито у человека, если, например, тем лучше ему дается геометрия, тем лучше ему даются точные науки, языки и другие возможности. Так вот. Вот именно благодаря этому абстрактному мышлению мы выделяемся из животного мира. И именно этому благодаря абстрактному мышлению мы и находимся на вершине этого творения, венцом творения. Только этого нет у животных, а во всем остальном они нас все обходят. Так вот, вчера мы начали смотреть, какие преимущества дает этот особенный инструмент, который у нас есть. И смотрели мы о том, что благодаря абстрактному мышлению мы можем видеть идею, мы можем ее осмыслять, мы можем видеть назначение тех или иных предметов более широко. Вчера мы смотрели на творение. То есть мы говорили о том, что если я, например, смотрю на этот микрофон, то здравомыслящий человек, он понимает о том, что для того, чтобы он появился, для этого нужен был изобретатель, была в нем необходимость, был сделан дизайн, было открыто производство, продажа, и в результате этого мы будем потом пользоваться. Ни один здравомыслящий человек никогда не поверит о том, что он мог упасть с неба, правильно, или образовался на берегу океана, или так или иначе.
И мы вчера смотрели о том, что даже такие предметы, они требуют определенного мыслительного процесса. И своим абстрактным мышлением, которое у нас есть, этот инструмент, мы смотрели по картинкам о том, как небесные тела вокруг, если смотрим дальше. Да, конечно, мы не видим, что находится выше собственного носа. Мы не можем видеть, что и Земля круглая, мы не можем видеть, что там находится в космосе. Но абстрактное мышление мы уже можем. Из-за того, что у нас были некоторые изображения, мы можем это свести в одну картину, и мы можем делать определенные заключения. Мы видели о том, что даже эта планета, она гораздо более сложная, чем вот этот микрофон. Она гораздо более сложна с точки зрения организации, с точки зрения назначения, с точки зрения тех, кто тут находится. И странно было бы тоже предположить о том, что если вот для этого даже элементарного микрофона по сравнению с планетой требуется разум, осмысление, то для более сложной системы организационной этого разума не требуется. Мы просто начинаем делать гипотезы определенные своим инструментом абстрактным. И мы смотрели о том, что те законы, которые видит, человек создает законы. Например, человек создал законы правила дорожного движения. Человек создал юридические законы, правовые законы. Человек создал законы железнодорожного транспорта. Мы, как люди здравомыслящие, понимаем о том, что они ниоткуда не появились. У них тоже был законодатель, и для них обязательно должен законоисполнитель. Если не будет там даже тех, кто контролирует выполнение того закона, он сам по себе работать не будет. С точки зрения наук, если сравним это с законами физики, математики, астрономии, это очень элементарные законы, потому что даже как организовано в этом мире движение небесных тел. Я говорила о том, что они двигаются с гораздо более точностью, чем человек себе может создать тот или иной прибор. Наши часы могут сломаться, наши часы требуют батареи, наши часы могут вывести из строя, но как планеты двигаются, наши часы по ним равняются. Это можно все досконально просчитывать, потому что там ошибок нет. Каким же образом может быть, не может быть этих ошибок? Если даже над простыми законами нужен законодатель и законоисполнитель, то, соответственно, и там тоже нужен. Далее мы смотрели на назначение различных, то есть я вкратце просто совершенно перепрыгиваю, мы смотрели на назначение различных предметов, тел. Помните, какая идеальная конструкция жирафа? Я объясняла для того, чтобы он создавал красоту Африки. Как там даже структура своей кости отличается от других. Поскольку у него длинная шея, у него структура кости не волокнистая, а пористая. И остановились мы на этом слайде. На этом слайде я показывала, что посмотрите даже какое назначение, какой смысл заложен в растительности, которая вокруг нас. То есть мы рассматривали животные, растительность. Вот там сверху фрукт называется папайя. И если его разрезать, то он напоминает мясистую емкость, и в середине что-то черные шарики. Так вот этот фрукт, он самое лучшее средство для очищения кишечника от паразитов. И если вот этот фрукт разрежешь, он как будто бы подсказывает, для чего он предназначен. Посмотрите на томаты. Томаты, они тоже так же по своему внешнему виду, по цвету, по форме, по структуре, они напоминают сердце. И именно в томатах находятся все необходимые микроэлементы для того, чтобы сердце было здоровое. Смотрите на фасоль. Фасоль, она точно так же по внешнему виду напоминает почки человеческие. И по форме, и по цвету. И именно там находятся все самые полезные микроэлементы для того, если у кого-то проблемы с функциональными расстройствами почек, вот фасоль именно для этого и нужна. Посмотрите на грецкий орех. Если мы его рассказываем, мы видим человеческий мозг.
на любой мозг. И вот именно грецкий орех содержит в себе все микроэлементы для того, чтобы была хорошая память, для того, чтобы была хорошая мозговая циркуляция. Я говорила, возьмите в пример любые другие фрукты. Возьмите, например, гранат. Гранат, если мы вскрываем, он внутри состоит из зернышек, которые похожи на эритроциты. И это замечательное средство для повышения гемоглобина, для лечения крови. Возьмите другие фрукты. Возьмите, например, зелень на сосуды похожи. Авокадо, сейчас в магазине появилось. Авокадо похожи, если разрезаем их поперек, смотрим, они похожи, они две вещи напоминают. Одно из них напоминает чрево матери, то есть там как будто эмбрион внутри. Все авокадо ели, нет? И также это напоминает мужской половой орган. Когда они растут, они даже парно растут. И именно для этого все врачи советуют использовать, если у кого-то с этим расстройством. Откуда такая может быть идея и осмысленность в природе, если бы там не было... Это ведь говорит о том, что с какой заботой вокруг все это дано, с какой заботой нам дано вода доступная, а с какой заботой нам дано воздух, с какой заботой нам даны континенты, растительность, даже до мелочей. И про теорию взрыва. Кто помнит, что я рассказывала? Просто надо еще. То есть я говорила о том, что мы нормальные здравомыслящие люди. Если мы во что-то верим, мы должны видеть доказательства об этом сами. Если, например, мне два человека будут рассказывать две вещи, я поверю тому, чьим свидетелем я была. Это нормально, правда? Я видела о том, что если взрыв происходит, то это приводит к разрушению. Я по-другому не видела. Я никогда не была свидетелем о том, что после взрыва образовывался микрофон. Или фрукт какой-нибудь. Он прямо противоположно. Почему я должна верить о том, что весь этот мир необыкновенно, немыслимо, даже для меня, то есть моего интеллекта не хватит его осмыслить, вот это создалось из взрыва. И как сама эта теория звучит? О том, что это физически необъяснимо, математически не подсчитано. Какая может быть эта наука? Кроме того, помимо этого, эта теория в российских учебниках еще присутствует. Но в американских учебниках ее уже нету. Ее уже официально отвергли, ее не принимают. Ни теорию Дарвина, ни теорию взрыва. Но в России, видать, мало кому нужна эта истина. Сейчас в основном все занимаются выяснением отношений, я так поняла. Итак, переходим к следующему слайду. Мы нагнали свои слайды. Мы смотрели творение своим абстрактным интеллектом, анализировали, мы можем делать анализ. Мы смотрели законы природы своим абстрактным мышлением. И все это приходило только к одному выводу. Другого правдоподобного объяснения быть не может. Если у кого-то есть наши потребности. Но это я словами, в принципе, сказала о том, что у нас есть потребность пить, и в природе все есть для этого необходимо. У нас потребность есть, и какое богатство еды в этом мире для этого предоставлено. И также у нас ведь есть в сердце потребность кого-то почитать, у кого-то искать защиты в трудную минуту. Какой бы там ни был атеист, я говорила, все равно в минуту жизни и смерти он будет обращаться за помощью. И неужели вот для этой потребности никого нету, если для всех остальных она есть? Своим абстрактным мышлением думаем. Смотрим, анализируем эту же самую вывод с точки зрения теории причины и следствия. Наука опять. Если мы видим ветер, то, соответственно, мы понимаем, что у него есть источник. Если есть свет,
соответственно, понимаем, что у него есть источник, правильно? И кроме того, наука говорит о том, что все качества следствия должны находиться в причине. Понимаете? То есть источник света должен обладать светом. Источник ветра должен обладать движением. Так вот, смотрим, если вот этот мир является следствием, и у него есть причина, у всего есть причина. Теория причины и следствия не подразумевает, что у чего-то нет причины. И у этого мира есть причина. И в этом мире мы видим, как все осмысленно. То значит, и в причине там это должно быть тоже соответственно. Иначе это расходится с наукой. То есть в своем абстрактном мышлении мы видим, что другой правдоподобной причины нет, кроме того, что за всем этим стоит высший, могущественный, всемогущий и очень мудрый. Я бы еще добавила, очень добрый, потому что для нас это с такой заботой все сделано. Даже подарен этот инструмент для того, чтобы в некоторой степени понять его. Мы себе жизнь никто не подарил. Итак, хорошо. Мы пришли к выводу о том, что за всем этим находится Творец. А как мы можем его понять? Откуда его можно понять? Вообще, что он из себя представляет? Некоторые тоже, есть самые разные мнения в этом мире, самые разные религии о том, что Бог — это свет некий, который мы там видим в туннеле после того, когда тело оставляем. Некоторые считают, что Бог — это природа. Природа сотворила, отвечает. Есть такая личность, природа ходит, и она творится. Некоторые считают, что Бог умер. Некоторые считают, что Бог — это я. Действительно, многие люди в это верят. Особенно, когда ЛСД принимаешь, ты думаешь, что вот ты — пуп земли, если тебя не будет, мира не будет, и все это вокруг только иллюзия. А на этом еще некоторые религии построены. Глаза закрыл, и ничего вокруг не существует. Итак, какой же он тогда, этот Творец? Он, нужно знать о том, что если мы говорим Творец, то чтобы мы не спутались с чем-то другим. В России, может быть, и нет, хотя я тоже встречала таких людей, слышала таких. А в Индии я прямо встречала людей, называющих себя Богом, Творцом. Я слышала таких, когда в поезде ехала. В общем, в Индии это вообще фабрика по производству богов. Там каждый второй объявляет себя инкарнацией Бога. Они показывают какие-нибудь фокусы, какие-нибудь мистические возможности. Так вот, для того, чтобы из нас дураков не сделали, по поводу того, кто Бог и кто не Бог, нужно знать о том, кто Он на самом деле. Он — это только тот, который может является источником всего. Он способен сделать все то же самое. Он — это только тот, кому все принадлежит, и он может это доказать. Он — это тот, который всем наслаждается, всем управляет, и он должен это показать. И он — это только тот, который всем правит, как я сказала. Ну, это как здесь на картинке, тут один папа, у папы второй папа, у третьего папы третий папа. То есть он — это тот, из которого все папы вышли. Это он не курица, не яйцо. Он всему хозяин. То есть кто кому тут принадлежит, непонятно. То ли свекровь невестки, то ли невестка свекрови. Но ему принадлежат всем. Он всем наслаждается. Наше наслаждение зависит от того, принадлежит мне эта вещь или не принадлежит. Кассир, например, у него много наличности проходит, он не может ей наслаждаться. Почему? Потому что она ему не принадлежит. А он способен, он действительно, ему принадлежит здесь все. И весь внешний мир, и наш внутренний тоже ему принадлежит, потому что он, это его собственность, он это подарил, и поэтому только он этим и может наслаждаться. Не мы, наслаждающиеся этим миром, он наслаждается им.
И он всеми соответственно может управлять. Не мы управляем нашей печенью, нашим сердцем, нашим воздухом. В туалет кто-нибудь захочет, не сможет он справиться с этим, пока не сходит. То есть никакая практика еще не дала результата. Хочешь, не хочешь, а побежишь. То есть эта сессия состоит из этих разделов. Мы просмотрели о том, что определяет Бога. Что определяет Бога? Кто является Богом? Немножко тест на внимательность. Тот, кто является правителем, тот, кому все принадлежит. Хозяин. Хорошо, не заснули. Итак, его можно видеть через абстрактное мышление и непосредственно через служение. То есть веды говорят о том, что его можно видеть, это мы уберем, чтобы сильно на людей не действовало американское изображение. Слишком много слайдов. Итак, как о нем узнать? Хорошо, он есть, но как не ошибиться в его представлении? Потому что фактически от этого зависят наши последующие выборы в жизни. Мы ведь все основываем нас на своем видении, мы все основываем на своей вере. У нас что есть? У нас есть чувства, которые мы можем смотреть, конкретное мышление, первое. У нас есть интеллект, абстрактное мышление. И у нас есть другая возможность. Мы можем смотреть из Писаний. Мы еще посмотрим, стоит ли верить этим Писаниям или не стоит верить этим Писаниям. И вообще, каким Писаниям верить? Вот смотрим, как можно доверять своим чувствам. Тут на этой картинке хотели передать тот момент, что человек обычно говорит, я верю только в то, что вижу. Вы посмотрите на меня, вы мой ум видите? У меня он есть или нет он? Сложно сказать. Может быть, нету, а? То есть, когда мы судим человека, адекватный человек или неадекватный, тогда мы можем прийти к выводу о том, что он умный или безумный, правильно? То есть, несмотря на то, что мы нечто не видим, мы можем судить по нему по симптомам присутствия. Адекватный человек или неадекватный, хотя мы не видим это. Мы не видим ауру человека, но мы можем видеть, то есть его тонкое тело, но мы можем видеть, в каком настроении он находится. Да, мы не можем читать мысли, некоторые не могут читать, некоторые могут. Но по симптомам все равно можно видеть. Наши чувства несовершенны, иллюзорны. Ошибочный и обманчивый. Вот сейчас я это покажу. Например, как глупо верить в фразу о том, что существует только то, что я могу видеть. Но это ведь тоже обычный материальный инструмент. Мы не видим, наше зрение основано на миликронах или нанометрах. Так вот, мы не видим в том диапазоне 400 до 700 миликрон. Самый простой вариант. Никто не видит 25-й кадр, а он существует. Наши уши глухие от 20 Гц и после 20 кГц. Как можно говорить о том, что я верю только в то, что я слышу? Тот же самый апельсин может показаться кислым, если его съесть после сахара. И тот же самый апельсин может показаться сладким после лимона. Опять чувство обманет. Мы будем уверены, что этот апельсин сладкий или этот апельсин кислый. Та же самая вода может показаться холодной, если прикоснуться к ней теплой рукой. Например, сначала в теплую воду положили руку, потом в холодную, в обычную температуру. И будет, после горячей воды будет покажется холодной. И если наоборот, та же самая вода, у нас совершенно другие ощущения будут. Наши чувства несовершенны, очень относительное восприятие. На этой картинке изображены то, что может наше зрение показывать. У кого какое настроение, тот то и увидит. Бутылки в виде сердец, женщины, качающиеся на качелях. Кто тут изображен? А? Девушка? Наконец-то я увидела бабушку. Бабушку увидела? Сколько времени прошло? Наконец-то я увидела.
Бабушку все видят, нет? Нет. Я видела девушку в капюшоне. А бабушку не видишь? Ворона вон там, ворона. Все, молодцы, бабушку тоже увидели. Картинка абсолютно статическая. Там ничего не вертится. Это не GIF, это не анимация. Так работают наши рецепторы глаза. Нам кажется, что оно двигается. То же самое. Абсолютно статическая картинка. Как можно верить глазам после этого? То же самое, если будете смотреть внутрь, а потом косвенно на эти окружности, они у вас тоже кружиться начнут. Смотря в каком еще состоянии находится. Три фигуры абсолютно одинаковы по росту. Нам разве так кажется? Не-а. Ну, это просто картинка непонятная. Так вот, а ведь ученым свойства, они обладают такими же глазами, они обладают такими же ушами и такими же рецепторами. И материальные инструменты, которые создают, у них тоже свои погрешности. Вот раньше, например, считали, что мозг — это, типа, как в машине это называется? Не-не, которая охлаждает воду. Радиатор. Мы считали, что мозг — это что-то вроде радиатора в теле. Потом считали, что гланды — это бесполезное образование в теле. Помните, как нам всем гланды вырезали? Там, у кого болели они в 80-х, 90-х годах? Зачем тебе гланды? Всем обрезали. Ну и плюс то, что совсем недавно выявили серьезную ошибку. Вот как бы не совсем нас... Ну вся наша космическая структура, она основана на определенных постоянных. До много очень падало всего космического, и вдруг обнаружили, что они неправильно посчитали. Это грубые ошибки. Кроме того, у нас очень иногда, когда очень-очень-очень сильно хочется, можно ведь что-нибудь и придумать, чтобы показать то, что ты прав. Вот, например, когда тем, кто утверждал, что мы произошли от обезьян, нечего было предоставить в качестве доказательств, в 1912 году появляется вдруг некий череп, доказывающий о том, что человек произошел от обезьяны. И он имеет как все признаки обезьяны, так и все признаки человека. И только в 1953 году, когда микробиология уже стала развиваться, тогда стало ясно, что это какой-то человек, которому нужны определенные Нобелевские премии или другие, он просто взял череп человека и челюсть орангутанга и представил это как доказательство о том, что люди произошли от обезьян. Это научная фальсификация, которых множество других. Ученые — это тоже люди, им тоже нужны деньги, у них есть семьи, которых нужно кормить. Они будут заниматься тем, что им оплачивают, какие проекты оплачивает правительство. Это обычные люди, просто у них немножко абстрактное мышление повыше. Итак, рассматриваем наш второй интеллект. Наш второй интеллект — абстрактное мышление. Смотрим, насколько можно доверяться своему... Да, огромные возможности у абстрактного мышления. Например, я могу предположить о том, что, как находятся там эти тапочки возле двери, потому что я помню, в какой последовательности лежали. Но я ведь могу и ошибиться, кто-нибудь мог уже их и поменять. Мы не видим, что заходит за этой стенкой, мы можем предположить, но ведь это не факт. Одна история смешная. Однажды был научный консилиум медицинский, и начался перерыв, при котором все вышли попить чашечку кофе. И когда они сидели и наслаждались вкусом сладкого кофе, рядом проходил человек. И один, и доктора стали высказывать, и он проходил как-то странно, как будто хромая. Хирург первый сказал: «О, это мой случай, я знаю, что у него с ногой. Вот если вот определенная кость вон там ломается, и вот здесь потом она неправильно срастается, вот это вот на всю жизнь». Потом берет другой физиотерапевт, говорит: «Нет, у него там
вот тут вот сжимается сухожилие, вот тут, видать, это растянул, вот тут оно просто еще до конца не зажило. Тот, который занимается неврологией, он говорит, да нет, все зависит от нервной системы. Вот та же самая нервная система, если вот тут передавливается хотя бы вон тот нерв, вот это вот будет результат. В конце они уже начали спорить и решили подозвать себе этого человека. Уважаемый, говорит, скажите, пожалуйста, в чем причина вашего хромания? Человек говорит, кто хромает? У меня тапочек порвался. То есть он просто дотаскивал свой тапочек до своей комнаты. Можно, конечно, предполагать, но это не факт. Ну, точно так же, если придет 6 слепцов, которые будут трогать слона с разных сторон, у них будет совершенно разное представление о том, что такое слон. Для одного это бочка, для другого шнур, для третьего и все такое. Компьютер завис? Как завис? А, нет, не завис. Окей. Вот, пожалуйста, пример. Показалось, что компьютер завис, а он не завис. Так, ничего не пролистнуло? Нет. Итак, я уже говорила о том, что не во всех учебниках уже написана теория Дарвина. Там, где не все, не в научных кругах, это не является уже официальной теорией. Это в старых учебниках в некоторых странах может присутствовать. Почему? Потому что найдены полезные ископаемые. Найдены артефакты, показывающие о том, что до разных человекоподобных, как раньше считали, найдены черепа и кости совершенно нормальных людей. То есть это говорит о чем? И кроме того, с микробиологией, вот Неби Махарадж рассказывал, он биохимик, он полностью разочаровался в науке. Он говорит, они просто постоянно там фальсифицируют факты. Говорит, 300 лет существует теория, ни одного доказательства. Он говорит, мы когда-нибудь вам докажем, мы вам когда-нибудь докажем, что оно вот так и есть. Так вот, действительно, в результате мутации, мутация существует, но в результате мутации в нем появляется новый вид. Там должно быть совершенно разная ДНК, там должна быть совершенно разная структура. И когда говорим, что находили останки таких-то существ, они существовали параллельно с теми. Иногда и сейчас можно встретить странных людей, которые похожи на неандертальцев. И что? Это что, недавно от обезьяны произошло, что ли? Так вот. У нас остался последний способ. На чувства мы доверять не можем. На абстрактное свое мышление тоже не можем доверять. А ведь знать-то лучше всего точно. От этого ведь зависит наш выбор. И тогда у нас еще остается Писание. Давайте посмотрим на разные религии, которые существуют. Что мы с вами перелистывали? Если мы посмотрим на разные авторитетные религии, такие как христианство, конечно, там много ветвей, там протестантство, и православие, и католики, и так далее, там очень много их. Если мы берем мусульманство, если мы берем веды, то там везде будет одно учение, суть будет одинаковая. Там будет говориться, например, святой Павел, он когда прослушал заповедь Иисуса Христа, он говорил, не убей, не укради, не прелюбодействуй, ничего угоди, и остальных 10. Он говорит, а какая главная заповедь? Иисус Христос говорит, возлюби Господа в сердце своем, возлюби ближнего своего. Берем мусульманство. То же самое абсолютно. После всех таких заповедей, не убей, не укради, не прелюбодействуй, не чревоугодий. Когда, что такое Коран, что такое мусульманин? Предание Господа. И там будет говориться о том, что мы по образу и подобию Его. Но внешне будет выглядеть совершенно по-разному. Почему? Потому что веды объясняют. У веды есть одно преимущество. Христиане считают, что вот только мы идем верным путем. Они не могут объяснить правоверность другой религии. Они могут говорить, что вот только мы идем верным путем, а все остальное — это иноверцы. Мусульмане говорят, мы идем только верным путем, все остальное — это неправильно.
Если мы посмотрим на Веды, я сейчас покажу, о том, как Веды принимают все это, объясняют это все. Индия — это единственная страна, где любая религия может открыть свой храм. Там очень-очень терпеливо к этому относятся, прекрасно понимая о том, что если оно было дано, не просто понимая, в Ведах, в Бхавишья Пуране указано и христианство, когда оно началось, и про Иисуса Христа, когда он родился, как его звали маму, папу, куда он пошел, о чем говорил, про Магомета, про все остальные религии, все описано в Ведах, описано их значение. А именно говорится, что везде Господь отправляет своих посланников, чтобы донести эту суть. О том, чтобы люди обратились к Нему, к Своему Творцу. О том, что они полюбили Его в своем сердце, чтобы они предались Ему. Вот это будет одинаковая суть в религиях, но внешне она будет разная. Почему? Потому что Иисус Христос, Он пошел в Иерусалим. А там что было в Иерусалиме? Там была Римская империя. Там была колония из этого Иерусалима. Там какое было сознание у людей? Слушайте внимательно, потому что вам потом с христианами разговаривать. Там какое было сознание у людей? В центре города амфитеатр. Туда собираются все граждане, мужчины, женщины, дети. Выпускают в центр гладиаторов, мужчин с оружием, львов, тигров, слонов, и они там режут друг друга. Наслаждение. Рабовладельческий строй — это значит, что множество наложниц, множество рабов, нет свободы, нет инакомыслия, нет... Понимаете, какое сознание? Прийти к таким людям, которые наслаждаются, как разрывают человеческую плоть и говорят о любви к Господу. И поэтому Иисус Христос, Он приходит и да, помогает каким образом? Не убей, не убивайте, не крадите друг у друга хотя бы. Не занимайтесь чревоугодием, не занимайтесь прелюбодействием, иначе в ад попадете. В ад — это очень плохое место, гиена огненная на века, на все оставшееся бытие. А Магомед идет в пустыню. В пустыне как там живут люди? Дикари фактически. Там ведь тоже, там даже воды нету, оазисов редко встретить, и поэтому там... Помимо этих постулатов, Магомед еще говорит, не спи со своей сестрой, не спи со своей матерью. Это что говорит, о чем? Это говорит о том, что там вот все это есть. То есть Господь, Он очень заботливо и бережно каждой культуре, каждому обществу отправляет сюда своих слуг, своих посланников, чтобы помочь людям стать немножко просветленнее, чтобы у них немножко они отошли от животного образа жизни, до человеческого, до человеческих ценностей, для того, чтобы впоследствии у них было хорошее абстрактное мышление. Только благодаря этому мышлению можно понять высшую сокровенную истину, которую тоже подарил Господь. То есть, если мы смотрим, в Библии, в Коране говорится, что душа есть, и она вечная. Если мы смотрим, но больше, кроме этого, ничего не говорится. И многие христиане, они считают, что вот это и есть душа. Многие христиане считают, что вот эту душу в могилу туда и закапывают. И потом она когда-нибудь воскреснет. Там нет философии, там нет объяснений, там нет науки. Там есть хорошие былинные истории, как вот Махарадж. Он когда проповедует, у нас вся наша харикатха строится на интересных, смешных историях. Если они есть, значит, интересно. Если их нету, то мы будем хорошо спать на лекции. Вот точно так же, то, что дал Иисус Христос, Его апостолы, то, что дал Магомед и Его ученики, все основано на историях, потому что по-другому сознание просто не способно воспринимать. В Библии крайне говорится, что есть процесс творения, и он там очень-очень схематично, очень-очень просто дан. Но если посмотрим, как в Ведах это объясняется, о том, кто читал Шримад Бхагаватам, тот, кто, например, читал вторую песню Шримад Бхагаватам, там такие фундаментальные истины. Вот там настоящая наука, как это все происходило. Поступенчато все и весь этап творения,
весь этап эволюции и весь этап, так же как вся Вселенная еще и складывается. То есть она вся складывается из звука, начинается со звука, самый, потом появляется тонкая материя, грубая материя, и в конце, я просто не буду ваше информационным как бы много говорить деталей, и потом она точно так же сворачивается в определенный момент. Вот эта вся наука присутствует именно в Ведах. Да, в Библии и Коране говорится, что там есть Бог, и есть Его слова, Его имена, я хотела тут написать. Есть Бог и Его имя, святое имя там говорят. Да святится имя Твое. Но сами святые имена, их значения не даны. Да, в Библии, в христианстве есть песнь Соломона, и она очень похожа на 10-ю песнь Бхагаватам. Но там тоже все расплывчато, и никакой христианин не понимает, что там написано. Если мы смотрим Веды, то там написано и природа души, и откуда она пришла, и куда она пойдет, и вся эта Вселенная, вплоть до структуры, там написано от какой до какой планеты какое расстояние, от какого континента какое расстояние. Вот там действительно самая наука. Ту науку никто не опровергнул и никогда не опровергнет. Так, смотрим в Ведах, насколько они неопровержимы. Нас, Веды говорят, что это непосредственно слова Всевышнего. Например, в Ведах говорится, что все происходит из звука, все состоит из звука. Наука сейчас это уже может доказать. Сейчас уже то, на каком этапе находится наука, они понимают, что вся наука — это волна. Квантовая механика, квантовая теория уже дошли до этого. Далее, если мы смотрим Веды, они необычайным образом построены как руководство по пользованию. О том, если ты хочешь, чтобы вот такое-то желание свое исполнить, обратись к такому-то, и там описан весь процесс, что для этого делать. Если ты хочешь овладеть тем или иным оружием, если ты хочешь овладеть тем или иными танцами, если ты хочешь овладеть то тем или иным знанием, там все это расписано, прямо как руководство по пользованию, очень-очень подробное. Веды — это то, что можно убедиться, сами не требуют. Например, в Ведах говорится о том, что испражнение коров — это самое чистое средство. Вообще испражнение это является самым грязным средством. Но Веды всегда утверждали, что навоз – это чистое средство. И только сейчас можно наукой опять показано о том, что действительно там очень сильное антибактериальное действие. О том, что если ты почистишь что-то навозом, убиваются плохие бактерии. А в Ведах это было дано априори. В Ведах априори было рассказано, что Земля, она круглая. Бхугол это называется на санскрите. В Ведах априори говорилось о том, что растения, они живые. Только сейчас это стало известно наукой. В Ведах априори рассказано о том, как зарождается человеческое тело. Поэтапно. О том, как у него начинают с разных сторон на руках ногти расти. Пальчики расти, плоть появляется на скелете. И все это с разных сторон идеальным образом сходится в одном эмбрионе. В Ведах даже описано о том, о чем думает он. Наука, конечно, может сейчас видеть о том, что да, действительно, прямо как в Ведах написано, как эмбрион развивается, как иногда улыбку можно видеть у ребенка, в том, в каком положении находится, но там тоже свои ограниченные возможности, они никогда не посмотрят, о чем ребенок думает в этот момент. А в Ведах все это описано. То есть наука, она только немножко сейчас может подобраться к Ведам и хотя бы доказать то, что она смогла. Например, раньше в науке, когда они на свои усилия полагались, они вначале думали, что атом — это мельчайшая частица. Потом они уже знали, что он состоит из электронов, протонов и нейтронов. И вот сейчас наука знает, что материя — это волна, это звук. Все вокруг является звуком, абсолютно проницаемо. И именно поэтому современный человек сейчас поворачивается к йоге, медитации, васту, астрономии, астрологии, метеорологии. Почему? Потому что там действительно очень практичное использование. В Новосибирске тоже, наверное, есть много йога-клубов, васту при строительстве помещений.
Есть такое, используется в Новосибирске, в Москве-то, в Москве повсюду. И астрология, и астрономия. Итак, Махарадж сказал просто по-быстренькому это закончить. Господь Чайтанья Махапрабху, про которого мы говорим, тоже описывается в Ведах, в 11-й песне «Его приход». Будда описывается в Ведах, то есть это само написное, написная форма Вед, создана около 5000 лет назад. И потом после него все они появились, все они в Ведах указаны. О том, насколько точны все предсказания, которые описаны в Ведах. Иисус Христос в Вишипуране описан. Кому интересно, можете посмотреть 19 глава текста с 17 по 32. Магомед тоже описан, тут еще до конца перевела, тоже описан в Ведах. Там описаны все религии прошлого и все религии будущего. Спасибо большое за вторую сессию. Hare Krishna. Yeah. Hare Krishna. Hare Krishna. It will be drama today. They prepared drama. Drama? Yeah. Who is the prepared drama? Кто приготовил спектакль, Махарадж говорит. На сколько минут? Минут на 10. 10 minutes drama, Махарадж. Okay. А кто был режиссером? Тим Махарадж. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. So tell him now, Hare Krishna. He can tell. You can look, Dutch God exists. This is his class, this is Dutch God exists. So, try our material senses, you can understand this God. But our scripture, they are telling, this God, he is the Adhvaksaja. Adhvaksaja meaning, he is the Adha meaning, keep the tongue. Akhaj meaning, this material senses, you know. So, this Lord, you know, this knowledge is the our material senses cannot understand him, you know, cannot be the beyond of this material knowledge. So you can don't understand. So now coming question, how can I understand this God telling this Kali Yuga telling our heart is completely dirty, you know, so much anartha, so many dirties, so you are cannot understand this God. Telling how can understand God, the Chaitanya Mahaprabhu. Kali Yuga Krishna himself came to the form of Chaitanya Mahaprabhu. And Chaitanya Mahaprabhu is telling, if you chanting this holy name, Hare Krishna Mahamantra is very, very powerful. And this holy name is the Chardarpan Marjanam Bhava Mahadavagni Nirbhavanam. Telling slowly, slowly, slowly clearing our heart, once you can realize this God. Maharaj говорит, мы стараемся понять абсолютную истину, правду, другими словами, своими чувствами. Но эту правду... Но наши чувства не способны понять все на самом деле, как оно есть. Мы не способны понять Бога нашими чувствами. Бог — это значит абсолютная истина. Все, как это происходит вокруг нас. Потому что его называют Адхокшаджа. Адхокшаджа обозначает тот, кто вне сферы восприятия наших чувств. Мы очень ограничены в своем восприятии. Тогда каким образом мы о нем узнаем? Каким образом мы можем узнать о правде, об истине? Есть веды, те же самые, вот веды подсказывают нам о том, что нам нужно следовать процессу, описанному в ведах. Этот процесс называется повторение Хари Кришна Махамантры. Веды говорят, что у человека сейчас нечистое сердце. Мы смотрели ему и иллюзорность, и обманчивость, и несовершенство, и ограниченные возможности присущи. А Хари Кришна Махамантра делает сердце чистым, способным воспринять эту истину. Окей, Хари Кришна. Ты не можешь.
Okay. So, so Chaitanya Mahaprabhu stand up. Hare Krishna? You can stand up and tell. Rasri himself, this Kali Yuga, so Chaitanya Mahaprabhu came this Kali Yuga and he told this process, if one realizes this is God, this Kali Yuga, you know, our this all Purana they are telling, this Kali Yuga only Hare Nam, Hare Nam, Hare Nam, Eva Kevalam, Kalau, Nasteva, Nasteva, Nasteva Gatare Annatha. So this scripture telling, this Bhavisya Purana Kali Santarana Upanishad, three times can only Lord's name only, you know, help about this thing. So three times this Lord's name, Lord's name, Lord's name. If somebody want without Lord's name, another way try to, you know, understand, then next line, no, nahi, nahi, nahi. No, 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 any another way. If you try sometimes somebody yoga samadhi, sometimes scripture telling no, this Kali Yuga telling no, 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 any another way cannot understand this God. Only can understand through this holy name. Итак, Веды, а именно Кали Сантара Упанишат, говорит Хареир Нама, Хареир Нама, Хареир Намайва Ива Кевалам, Калау Насти, Эва Насти, Эва Насти, Гатира Непа. И там говорится, если вы чего-то хотите, узнать ли истину, или чего-то другого, только Хареир Нама вам поможет. Три раза об этом говорится. Если чего-то хотите, Хареир Кришна Махамантра только. Ну, все равно можно задаться, как бы, можно возразить, мне йога поможет, я буду заниматься йогой, в самадхи я узнаю абсолютную истину. И во второй строке говорится, нет, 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 нет. Нет другого способа, только Хари Кришна поможет помочь, только Хари Кришна Махамантра может помочь. So, in the Srimad Bhagavad telling, that prayana alpayusa sabha kala basmani juge jana, manda sumanda matayo manda bhagya chupadruta. This Ved is telling, you know, prayana, why telling this holy name, this Kali Yuga only holy name? Satya Yuga, this is the meditation. You can try meditation. 1 hour you can sit down, 1 second you cannot control your mind. 1 second. When you close the eyes, then you are looking, your friend, previous friend, father, mother, work, everything come to your mind. This Kali Yuga, you cannot 1 second you can control your mind. So Lord think this Kali Yuga cannot, that this is yoga, you know. Then you can use yoga when your mind completely control. So Lord, he cannot, and this is age is the very, very little age. And this Kali Yuga, manda sumanda matayo mind, you know, very bad mind, always want to go to bad way. He never want to go to good way. So Lord thinking so many things. Technically this is the very easy process, this Kali Yuga, you can chant this holy name. Итак, в Шримад Бхагаватам процитировано это изречение о том, что людям в это время, в эту эпоху не дана ни физическая сила, ни интеллекта для того, чтобы понять. Никто не сможет совладать ни со своими чувствами, ни со своим умом. И если, например, человеку кажется, ну вот сейчас я займусь медитацией, на секунду закрыл глаза, и все, и понеслось. О друге вспомнил, о подруге вспомнил, о работе вспомнил, о каких-то прошлых впечатлениях. В другом, даже на секунду мы не сможем правильно сосредоточиться, что требуется в медитации. Медитация это обозначает, ты на одном объекте неотрывно сосредоточился в течение тысячи лет. Это невозможно в эту эпоху. Манда суманда матайор, там говорится, нет у людей для этого соответствующих качеств. Люди очень невезучие, очень глупые, нет интеллекта, что ли. Поэтому Господь дал самый легкий процесс. Хари Кришна Махамантра помогает человеку справиться с умом. Она способна управлять этим умом. If you want some yoga, necessary one very quiet place, then you can do yoga without not. But this Harinam Mahamantra, no need any quiet place. Anywhere, chanting, going, eating, drinking, any circumstance, you
Махарадж говорит, в чем превосходит повторение Харе Кришна Махамантры по сравнению с йогой? Для того, чтобы совершать йогу, нужно абсолютно спокойное место. Далеко-далеко от цивилизации, помимо того, что концентрироваться. А Харе Кришна Махамантра, оно почему может работать везде? Вот сейчас мы в центре города находимся. Каких тут только энергий нету, какого только информационного плова. А мы тут можем повторять Харе Кришна Махамантры, и она работает. Потому что она превосходит йогу. So, see, you know, Sri Chaitanya Mahaprabhu, he tells you, well, if Niyamita Smarana Kala, he cannot consider, oh, only this time we can chanting this holy name, that time, no, no consider, then not consider, when completely pure, then can chant holy, no, if impure, that time you also chanting, only when sit down, then chant, no, when walking, when eating, when sleeping, always you will chant this Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare Hare. И почему говорится, что не накладываются никакие условия на повторение Харе Кришна Махамантры? Потому что действительно совершенно не важно. Харе Кришна Махамантра выше каких-то материальных условий, условностей. Ты можешь ее делать при любой деятельности, ходишь ли ты, сидишь ли ты, ешь ли ты. Она способна везде работать. В любое время, утром, в обед, вечером, ночью, она способна работать. Yeah, so our one story, you know, one story. Once upon a time, one big businessman, you know, he has so much business, you know, always in the busy, always in the busy, busy. Once Narad, one great devotee, he want to meet this businessman. But what are you doing? Whole day only rubble, you know. Then, he can, why not doing bhajan, not doing bhakti, you know. Feeling tired, this all rubble is keep here. Even one, you know, this is needle and this is the thread, even it cannot go with you. You know, our India, when somebody die, when four person taking their telegram, Nam Sathe, Gopal Nam Sathe, only truth material alone, truth this Lord's name. What are you doing? You are not chanting this holy name. One story, yeah? Yeah. То есть, one person came to ask another person. Narad, he asked this business man. Все поняла. Махарадж хочет рассказать одну историю. Однажды один ведический мудрец, которого звали Нарада, пришел к одному очень занятому человеку. Нарада? Нарада знаете? Devotee is not, but кто не знает Нараду? Yeah, there is a large, very big devotee, always inspired everybody to bhajan. This is Narada. Это один из очень близких слуг Господа. And he is the very mystic power. И он обладает всеми мистическими силами. And like this, you are sit here. If you want to go America, how our mind he go very quickly. That body also going everywhere. He can everywhere he can go. How mind going quickly like this, always going like. Он, например, способен перемещаться со скоростью мысли. Например, захотели бы появиться, ну, допустим, в Америке. У Нарады это со скоростью мысли получится. Yeah. Так вот. Однажды вот этот Нарада, прославленный, появился, пришел к одному очень-очень деловому человеку и сказал, давай, почему ты баджану не совершаешь, почему ты не стремишься к высшему? Тот говорит, нет, у меня времени, у меня столько дел, у меня столько забот, у меня столько нужно всего переделать. И тогда... Махарадж добавляет, нам только вначале кажется о том, что у меня сейчас так много дел, так много важных дел, без которых не прожить, кажется. В Индии, говорит, там очень хорошая традиция до сих пор существует. Если когда человек умирает, его кладут на носилки, связывают, а потом по центру города, чтобы по всем главным улицам пройтись, показать, и все в этот момент поют «Рам нам с этим гэ, гупал нам с этим гэ, с этим болу гаття гэ». Там говорится, что все, весь этот мир – иллюзия. Вся жизнь была иллюзия. Только именно Рам, именно Гопала и есть правда. И несут этого человека на кремацию, чтобы все видели, еще один сгорел сейчас. Чтобы напомнить о том, что у нас, кажется, так много важных дел, так много важных дел. А потом даже иголочку, как с этих важных дел, с собой не сможем забрать. Yeah, then
Narada, he asks, you have no any time. You take lots and you will know. Well, whole day, maybe sometime you have. Well, yes, then I am free when I sit in Thailand. Only that time I am only free. Well, that time you can chant the Lord's name. In our India, everybody knows when we sit to Thailand, this is completely impure. That time completely impure. Well, that time I am completely impure. That time I can take Lord's name. Well, why not take Lord's name? Well, okay. Now when you go to sit Thailand, now Italy, Lord's name he chanting. You know Lord's name. Either Ram, Nam, Sri, Bhagavati, there, Bhagavan, Lord's Ram's Nam. He can chant Jai Sri Ram, yeah? And there also India some singing Raghupati Raghava Raja Ram Patita Pavana Sita Ram Jai Raghupati Raghava Raja Ram Patita Pavana Sita Ram Jai Raghupati Raghava Raja Ram Patita Pavana Sita Jai Jai Sita Ram Jai Jai Sita Ram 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 Jai Raghupati Raghava Raja Ram Patita Pavana Sita Ram Now he chanting Lord's name. When anywhere if chanting Lord's name, Bhagavan Ram Nam, then Ramchandra very crude devil to this name the Hanuman. You know? If anywhere going Lord's name, Hanuman is present there. Maybe Hanuman think my God brother they are chanting holy name. When he manifested there, oh this business man, always rubal, money doing, and now completely impure. Now he take Lord's name. Then Hanuman becomes so angry. Then very big, he will keep this leg to him. Very big, he keep to him, and he run away there. Mm-hmm. Итак, Нарада попросил этого очень-очень занятого делового человека, чтобы тот занялся баджаном. Баджан это обозначает повторять святые имена, повторять имена Бога. И этот человек был настолько занят, говорит, нет, у меня на это времени совершенно нет. Тогда Нарада говорит, что совсем вообще никогда у тебя нет свободного времени. Вообще никогда не способен повторять святое имя. Он говорит, ну когда я в уборную ухожу, тогда могу. И он как бы сидел там в этой уборной, в кустах, и говорил, Джай Ши Рам. В этот момент, потом Махарадж пропел киртан, то есть ему Джай Джай Си Рам, как в Индии обычно поются. Так вот, в это время по небу летел Хануман. Про Ханумана кто не знает? Вот. У Господа Рамы, у него есть самый близкий слуга, огромная человекоподобная обезьяна. И она вот, действительно обладает всеми мистическими силами. Сам Шива пришел в эти игры, как это огромный слуга. И он летел по небу и услышал, кто-то повторяет «Джай Ши Рам!». Хануман так обрадовался, думал, какой-то его духовный брат сейчас совершает свой баджан. Он спустился к нему посмотреть и увидел в кустах только нечто, повторяющее «Джай Ши Рам!». Он так рассердился на этого, который при таких обстоятельствах повторяет его возлюбленного Господа. Имя своего возлюбленного Господа, он ему сделал хороший пинок. Прежде от такого пинка множество других просто улетали на километры. Тут он удивился, как будто бы и не заметил этот сидящий, и полетел дальше. Yeah, the Hanuman, every day when Lord Ram is sleeping, always he time of sleeping go and message to Lord's body, he always message. And sleeping time when Hanuman went there, so Ramchandra, you know, sitting in bed and feeling so pain in the backside. He's doing so much feeling so pain. Then Hanuman tell Prabhu, you are feeling so pain, what happening? Well, oh, one big monkey he came to me. Big monkey kicked him. Who is this monkey? You tell this name, I will punish to him. Well, I cannot tell this name. Well, Prabhu told, please tell who is this monkey. Who is the king? Well, oh, this name is Hanuman.
Але Прабху, I am king you. Але є вели вен. Але Ханіман, when this, you know, this mujilis man, when chant my name, I, my name, they are no different, it is the same. You know, so when you kick me, he chanting my name, when this kick coming to my back, so pain is my back. Then Hanuman said, Prabhu, never I have to do this wrong thing again. Yeah. So that meaning is the this Lord and Lord's name, they are not different. So Kali Yuga, this Lord himself take his name and he appeared to here. Когда Хануман прилетел до дворца, он как раз летел к Раме, он летел на свое дежурное служение. Он каждый день Раму массировал тело. Но в этот раз все буквально всполошились там. Все говорили, Раму очень поплохело. Он заболел, что-то случилось с ним. И когда он зашел в палату, он увидел, что Рам просто сжимается от боли. Страдает он, Хануман, господин мой, что случилось? Кто посмел? Что такое? Он говорит, одна обезьяна меня пнула. Какая? Кто? Где эта обезьяна? Говорит Рам. Он говорит, Хануман меня пнул. И Хануман был в полном недоумении. Как он мог сделать это своему любимому Господу? А Рам объясняет, когда этот человек в кустах повторял мое имя, я выступал ему защитой. Мое имя не отлично от обладателя имени в отношении Бога. Он говорит, когда он повторял Рама, я должен был его защитить от твоего пинка. Я должен был подставить собственную спину. И тогда Рама поклялся, в Индии они так клянутся, больше не делать, они так себя за ухи держат. Это у них как клятва такая. Говорит, Хануман говорит, о, Рам, я больше делать этого не буду. So that this bed is telling Lord and Lord name is different, not different. Like this here, like this our India, when they are coming any kind of problem in their life, they are probably, oh Ram, oh Krishna, save me. Here also doing like this. Махарадж спрашивает, когда, например, у нас в России, если когда встает вопрос жизни и смерти, человек внутри обращается к Господу, он как бы просит его помочь? Yes, Махараджа. What name are Господу? What name? Jesus Christ? Какое вы имя при этом повторяете? Иисус Христос или чего? Как вы его называете? Господи Иисусе. Only just Бхагаван Махараджа. Why are you remembering? You are known, Lord is everywhere, and He present His name, so you are remembering His name. Yeah, like this Kali Yuga, Lord, He take this form of this name. So when you are chanting Lord's name, Lord and this name is not different. Говорит, вот точно так же, когда в минуты критической ситуации мы обращаемся к Нему, знаем мы Его имя, не знаем ли мы, но мы к Нему обращаемся. Это значит, что неосознанно мы ищем, мы знаем, что Он есть, поэтому мы к Нему и обращаемся. И Махарадж говорит, так вот, имя Его от Него не отлично. И если повторять имя Его в такой момент, то Он сам защитит тебя. Yeah. Как это произошло с тем крестьянином, деловым крестьянином. Yeah. So поэтому Махарадж говорит, это очень-очень полезно, повторять Хари Кришна Махамантру. Это очень полезно повторять святые имена. Они не отличны от него, они полезнее самого полезного. And you know this Lord's name is the so powerful. If the impossible he can do possible. If possible he can do impossible. То есть this Lord's name is the very powerful. Так же как Бог, он может сделать из невозможного возможным. Он может все. Вот точно так же на это способно его имя. Оно тоже способно сделать все. Оно не отлично от него. Yeah. So, you know, our India can tell you this story of Srivas Pandit. How he, astrologer telling one should die, how chanting this holy name, how he saved, telling this is the one story of one devotee story I can tell. Например, одна история, описанная ведическая. Был один человек, которого звали Шривас. И когда он родился, астрологи, там, когда рождается ребенок в Индии, астрологи сразу рассчитывают карту человека о том, какие у него будут способности, какие у него навыки, чем он будет заниматься.
и вплоть до того, какая у него продолжительность жизни, и как на, если точно астрологи, даже в какой день он умрет. И вот это, когда родился этот мальчик, сказали, что он умрет в 16 дней, с точностью до дня. Естественно, родители были очень огорчены. И сам Шривас, когда он подрос, он тоже об этом узнал, он тоже стал искать способы, а можно ли поменять свою судьбу. И тогда он стал искать это в Ведах. И тогда в Кали Сантаре Упанишат он как раз и нашел вот это изречение Хареер Нама, то есть святое имя Харея Кришна, оно способно поменять судьбу. И тогда он начал повторять Харе Кришна Махамантра. Он перед изображением, стал повторять Харе Кришна Махамантру, и особенно в тот самый день, когда ему и было пророчено оставить свое тело. И повторяя это святое имя, он потерял сознание. И очнулся от того, что кто-то его приводит в чувство, бьет по щеке. Когда он открыл глаза, он никого вокруг себя не увидел. И он так обрадовался о том, что этот момент прошел. Что-то случилось, и он живет дальше. И когда позже он встречает Шри Чайтанью Махапрабху, описано в Шримад Бхагаватам, как инкарнацию Бога в это время. Чайтанья Махапрабху сказал Шривас, он подозвал его к себе, сказал: «Шривас, ты помнишь, что когда ты родился, тебе 16 лет было предвещено?» «Да, конечно, Прабху». «Ты помнишь о том, что ты сидел и повторял Харе Кришна Махамантру?» «Да, конечно». «Помнишь, что упал без чувств и лежал?» «Помнишь, и пощечины по лицу помнишь?» «Да, Прабху, я помню». И Чайтанья Махапрабху говорит: «Это были мои пощечины. Это я тебя приводил в чувство, потому что ты повторял мое имя, поскольку ты нашел, искал спасения у меня, поэтому я даровал тебе, я изменил твою судьбу». То есть святое имя, оно не отлично от него, оно действительно способно поменять даже нашу карму, даже нашу судьбу, которая у нас, у каждого написана уже. You know, our India, you know, someday before one devotee left a body, he have cancer. Doctor telling 1 year you can left body, he have cancer. Now he had cancer, now he came to Gurudev, take the holy name, he chanting. After this cancer he living 16 years stay. You know, but doctor telling only 1 year you can die, but this holy name is chanting, 16 years he still stay. Someday before he left body. Совсем недавно один из учеников Гурудева, это был отец ученика, отец ученика нашего учителя, он заболел раком, и была сам уже сложный этап, как доктора сказали, ничего помочь не может, ему остался год в лучшем случае. И тогда его сын начал, попросил отца: «Прими, пожалуйста, посвящение, повторяй Харе Кришна Махамантру». Но действительно все способно, отец начал повторять Харе Кришна Махамантру. И он после этого 16 лет прожил и благополучно оставил. Просто отец был уже в престарелом возрасте. Но Харе Кришна Махамантра способна поменять все это. So you try believe this holy name and very strength, faith, you can chant this name. Махарадж говорит: доверьтесь святому имени и повторяйте его. So okay, behind me chanting. Повторяйте за мной, говорит. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Krishna Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Bol Hare Bol Hare Bol Hare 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 Bol Hare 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 Bol Hare Bol Hare Bol Hare Bol Hare Bol Hare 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 Bol Hare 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 Bol Hare Bol Hare Bol Hare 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 Bol Hare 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 Bol Hare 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 Bol Nitai Gora Jaya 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 Nitai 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 Gora Jaya Nitai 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 Gora Jaya Hari Bol, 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 Hare Krishna. Telling our babe, he told. Now, Lord, he is the transcendental. This material senses cannot touch to him. Now coming question, how can attain to him? Итак, Веды говорят о том, что Господь, Он трансцендентен. Трансцендентен к нашим чувствам. Каким образом тогда можно дойти до него, достичь его? Yeah. So our Ved is telling, Tasmad Gurum Prapadeta Jigyasu Shreya Uttamam Sadde Parecha Nisnatam Brahmani Pasamasrema Tasmad, Tasmad, so
And they are them question, how can you are always suffering, suffering this material world, always suffering. How can you free up this suffering? The free of the suffering scripture telling when you understand to learn, then you can free of suffering. Now coming, how can you free to this suffering? So scripture telling tasmat, tasmat means so. Книжки предложите им какие-нибудь тоже. Telling tasmat meaning is the so, you know, tasmat means so, you can take shelter to some expert Gurudev. Like in example, this material world. If you want, you know, learning music, you can learning some nice song. If you're learning some, anything, this learning this material, call necessary some expert person who is the not expert. If he is telling this material was some bad thing, smoking, drinking, stealing, also if you are learning, necessary also some, they are special some person. If this is some bad thing for necessary some, this is some Gurudev, some teacher, the how to possible, impossible the, if I attend to God without Guru attend to this thing. Итак, Веды говорят, наши чувства несовершенны, наши возможности ограничены, каким образом тогда можно дойти до этой абсолютной истины? Они говорят, тасмат гурум прападете джигнасам шреям уттамам. Они говорят, тасмат, поэтому обращайтесь к учителю, к особому учителю, к чистому учителю, который вне этих совершенств материальных. И, например, даже в этом мире, если человек хочет научиться математике, физике, для этого нужен учитель, разбирающийся в этом. Можно, конечно, что-то пытаться дома изучить, но после этого сертификат тебя в высшее учебное заведение возьмут только по сертификату. Даже таким простым процессом, как пить и курить, человеку тоже нужен гуру соответствующий. Только когда у тебя есть в общении такой человек, который тебе расхваливает, как это модно курить. Как мне однажды женщина рассказывала, я всегда думала, что образ курящей женщины – это образ такой чувственной, интеллигентной женщины. И поэтому она курила. Хороший, видать, гуру был. И когда человек пьет, это тоже результат его общения. Общается он с теми, кому это очень нравится. Даже в материальном мире, чтобы чему-то учиться, нужен учитель, который в этом разбирающийся. А мы сейчас говорим о том, чтобы дойти до того, что выше нашего чувственного восприятия. Для этого, значит, нужен очень-очень особый, далеко не каждый гуру. When even Lord he came this world, even Krishna, Ram, Chaitanya Mahaprabhu, and they are also coming, you know, they are also accept some expert guru. Our scripture telling Krishna Bandi Jagat Guru, who is the original guru, telling this Krishna is the original guru. Krishna is the original guru. Well, he will teach to us necessary can accept some guru, so himself Ram, maybe you are know. When it's a Ram Lila, when Ram, anything you want to do, first you go to Gurudev. Gurudev, what can I do? I can do this thing. When Gurudev gave order, then Ram, order of this Gurudev, everything doing. Krishna also order of Gurudev, everything he doing order of Gurudev. So even Lord also he teach, even I am also accept some expert Gurudev. Веды говорят о том, что для того, чтобы даже повторять Хари Кришна Махамантру, для того, чтобы обрести высшее знание, духовное знание, для этого нужен тоже гуру. Никуда без гуру не деться. Для этого нужно обучаться у гуру. И вот тогда будет успех в этом знании. Даже когда сам Господь, когда Он приходит сюда, очень редко, но в каждую эпоху, как Он приходил как Рама, приходил как Кришна, приходил как Чайтанья Махапрабху, Он всегда, сам Бог, принимает учителя и от него получает посвящение. Он же учит своим поступкам. Например, в Индии у нас говорят, то есть, может быть, здесь будет не совсем понятно, в Индии, когда говорят о Господе Раме, они всегда говорят о том, что было идеальное царство. Они говорят, что там, в этом царстве, не было никакой несправедливости. И в пример, Рам Раджа называется, и в пример они говорили, что почему? Потому что царь
всегда у царя был духовный учитель, и он во всем спрашивал своего духовного наставника, как это делать, как то делать. И поэтому он был очень замечательным царем, поэтому у него во стране было все хорошо и не было несправедливости. Это example like this one, Masi, you know, when the Masi, when some Masi, somebody making, he was doing this Masi himself, he also making one manual also with the Masi, and this Abhyat Masi. If you read this manual, try to how can operate this machine, then very nicely you can operate it. Without reading yourself, try, then whatever machine becomes destroyed. Telling like this, when the Lord he create this material world, he also makes some manual also. What is manual? This Veda, Gita, Bhagavad, telling this in the manual. That meaning, if you study this, you know, the scripture, and try to take this material world, then you take very nicely can stay. And without read the scripture, follow the scripture, bathe, if himself try to this material world, always suffering, suffering, suffering. So always Guru, also this is the manual Lord telling, I said this Guru this material world, if follow to him and proper way going, then come peaceful life. Например, взять какое-нибудь устройство, к нему написано руководство по пользованию. Если мы его используем, эксплуатируем так, как написано в руководстве по пользованию, то мы можем долго и правильно пользоваться этим предметом. А если дать это ребенку, который может гвозди этим забивать, или в кораблике пускать в ванне, работать микрофон не будет. Нужно обязательно, тот, кто создал это устройство, он к нему и дал руководство по пользованию. Точно так же этот мир создан Творцом, мы сегодня смотрели. И этот Творец по доброте душевной тоже дал к нему руководство по пользованию, веды. Веды — это правила, по которым лучше всего жить в этом мире. Если человек следует ведам, то у него как минимум жизнь будет спокойная. Он будет лишен каких-то перепадов, несчастья, потому что он следует ведам. В ведах написано, как сделать это правильным образом, избежать ошибок. Его жизнь будет счастливой. А если человек будет сам по себе строить свою жизнь, как он это вздумается, поэтому он все время будет совершать ошибки, и в итоге будет жизнь несчастная. И веды же говорят о том, что нужен учитель для того, чтобы понять сами веды. Вот как мы сейчас слушаем, мы благодаря чему понимаем суть этой веды. Не потому, что мы сами много всю жизнь читали эти веды и пришли к этому заключению. Потому что к нам приехал учитель, и мы от него слушаем, и мы уже понимаем, о чем говорят веды. Вы куда пошли, Махарадж говорит? Book distribution, Махарадж. Расскажите немного о Гуру Деве. Telling his name is the Guru. Guru meaning is the Guru meaning darkness, Guru meaning the bright. So he the game how our heart this is bright. Can you sing Gurudev? Can you tell? А наш Гурудев? Гурутат и Гурудев. То есть, что обозначает Гуру на санскрите? Она состоит из двух составляющих. Гу — это мрак, тьма. Ру — это свет, божественный свет знания. Мы в школе, помним, у нас вывески такие были? Свет — это знание, знание — это сила. Так вот, Гуру — это тот, который выводит нас из мрака невежества и дарит божественный свет знания. Ну, говорится, что в ведических писаниях говорится, что Гуру бывает, конечно, разного уровня. Ну, например, вот некоторые говорят, вот будьте моим гуру, я говорю. Ну, до какой-то степени я могу кому-то там помочь в духовной жизни, но в сравнении с такой божественной личностью, как вот наш Гурудев, Шрила Бхактивинода Нараяна Махараджа, конечно, миллионы таких я не могут увидеть, говорится, и лучика сияния, исходящего с его лотосных стоп. Вот. Поэтому, конечно, есть такая наука, она называется Гуру Татва. То есть ее необходимо знать. Если мы ее не знаем, наш дух, мы не сможем прогрессировать в духовной жизни.
мы будем, некоторые говорят, что вот гуру есть Бог. Другие говорят, нет, гуру это какой-то там лишний посредник, который нам мешает приблизиться к Богу. Ну и та, и другая философия, она неправильная, скажем так, ложная. Гуру не есть Бог, и он не является лишним посредником. Он является уполномоченным представителем Господа, или еще его называют веды, его милостивым обликом. Веды говорят так. Гуру есть Кришна Крипа Мурти, то есть олицетворение милости Бога. Вот если мы захотим когда-нибудь увидеть милость Господа, давайте посмотрим на изображение гуру. Вот, и тогда вы поймете, что вот это самый-самый милостивый облик Господа, который мы можем видеть. Вот он не отличен от Бога, но Богом он не является. Вот это очень важно понять. Эта вот философия называется, ну, кто практикует, знает, ачинтья бхеда абхеда татва, одновременное единство как бы и отличие. То есть город является его энергией Господа. Вот, и он приходит в этот мир для того, чтобы, для того, чтобы нас спасти с вами. Вот, мы, скажем так, упали в глубокий колодец, наполненный чем-то, ну, например, испражнениями. Вот. И он кидает нам свою веревку, говорит, давай, хватайся. Если мы ухватимся за эту веревку и будем активно помогать нам, ему нас вытаскивать, мы вылезем из этого грязно-вонючего колодца. А если мы скажем, давай сам тащи нас как хочешь, мало что произойдет. То есть, поэтому нужно, чтобы мы прилагали какие-то усилия, чтобы нас гуру, духовный учитель вытащил из этого колодца материального существования. Его, конечно же, милость. То есть требуется его веревка, и мы должны активно обвязать ею самого себя и помогать ему нас вытаскивать. Не мешать, по крайней мере, при этом. Вот это вот очень важно в духовной жизни. У нас есть такой, значит, кто вот знает, кто не знает, ну, вот новые люди, может быть, не знают, вот есть портрет вот нашего божественного духовного учителя Шрила Бхактивинода Нараяна Госвами Махараджа. Такие гуру очень редкие в этот мир приходят. Знаете, говорится, что из миллиона и миллионов гуру бывает только один такой особенный гуру. Его называют Джагат-гуру. Понимаете, это гуру для всей Вселенной. Вот он может давать наставление не только людям на Земле, и даже там полубогам, ангелам, там, архангелам, кто кого там знает, самым высшим небесным жителям может давать по наставление. И он может освободить из путь материального существования не только людей, и даже животных. Вот, например, вот наш духовный учитель Шрила Нараяна Махарадж на фестивале в Волгограде он дал посвящение ежику. Представляете? Среди несколько ежиков. Да, даже несколько говорят, ежиков. Да. Там его близкий слуга Шрила Мадхава Махарадж принес им известный ежик и сказал, вот Брудев, вот ежик ночью. Ну и Шонакумар тоже принес. Каждый по ежику принес. Гурудев дал всем им посвящение этим ежикам. Я думаю, что эти ежики, они сейчас уже не в ежином теле, но в каком-то более возвышенном теле занимаются баджаном, то есть вот, духовной практикой. То есть я практически уверен, потому что Гурудев позаботился об этой душе. То есть там, ну я не скажу, что он сразу может там отправиться в духовный мир. Это, ну, он дал ему возможность, значит, быстро-быстро продвигаться по духовной лестнице. Когда великий божественный гуру, ну и сам Господь Чайтанья Махапрабху, когда шел вот по лесу Джариканда, на него выскакивали саблезубые тигры, такие страшные чудовища были. Сейчас таких чудовищ нету, но они были тигры величиной со слона. Такие очень страшные, с огромными клыками, у него прыгали, он показывал пальцем, он говорил, повторяй, Харе Кришна. Это чудовище стало так, на задние лапы, из его пасти раздавались прекрасные божественные звуки. Он обливался слезами любви к Богу, и эти тигры обнимались с оленями, которых до этого пожирали там еще, это, ну, происходило что-то такое невероятное, то есть из их тел чудовищных животных выходили прекрасные живые существа, заточенные, отправлялись в духовный мир. Отправились. Он даже вместе с телом он даже иногда освобождал. Он подходил к дереву, так обнимал,
и дерево вместе с корнями отправлялось в духовный мир. Вот наш Гурудев Шрила Бхактивинатана Нараяна Махарадж обладает точно такой же природой. Конечно, он чудеса не демонстрирует. Если он сейчас начнет так какое-то чудо продемонстрировать, сразу соберется толпа бездельников и начнут просить у него, как вот, дай нам там хорошего сына там, или там еще какой-нибудь материальный плак. Поэтому он делает самое большое чудо. Он из нас, из невежественных, абсолютно ни на что не способных, очищает нас и как бы и предлагает лотосным стопам Господа. И через год-два мы смотрим, что человек, который вообще был, ну, непонятно в каком состоянии находился, он сияет как чистотой, там, не знаю, 10 тысяч браманов. Может такое быть. Поэтому еще нашему Гурудеву Шрила Нараяна Махараджа присудили такой титул Юга-ачарья. То есть это примерно так объясняется. Духовный учитель всех духовных учителей этой эпохи. Понимаете, такой титул редко дают. Это во Вриндаване было в святом месте на Варшаве, по-моему, в 2003 году, да, кажется? Вот, ему присудили такой божественный титул. Поэтому все вот наши махараджи, которые к нам приезжают, вот, Шрипад Бхактивинатана Сиддхар Махарадж, Шрипад Бхактивинатана Бхум Махарадж, Шрипад Бхактивинатана Мадху Махарадж, это его как бы представители. Они несут вот этот вот заряд его трансцендентной энергии. Поэтому если мы будем с такими личными сообщаться, вот, как вот Шрипад Бхактивинатана Сиддхар Махарадж, мы можем обрести очень большое благо. Все понятно, да? Спасибо большое. Хари Кришна. Это драма, окей? Готов спектакль. Да, ready for drama? Вам с другой стороны нужно освободиться, это или стой? Ну, наверное, стой. Тогда пододвигайтесь немножко сюда, и сколько вам освободить помещение? Юводи! На сколько нужно освободить? До половины? До половины подвигайтесь сюда ближе. Расскажу пока историю одну про то, как один из наших учителей, звали его Расикананда, как он давал посвящение животным. Он жил в джунглях и однажды дал посвящение одному слону и назвал его Гопалом. Этот слон пошел в джунгли и сказал, иди теперь проповедуй. Этот слон пошел в джунгли и привел целое стадо слонов. Где получили посвящение? А что спектакль? Скажи, пожалуйста, можно ли я выше слушать? Микрофон надо тебе? Микрофон надо? Нет. А про что спектакль Махая скажет? Про Дурьотхану и слугу. Дурьодан and his servant Барбаре. Барбар. Хари Кришна. Громче такой говорится. Ну, если дом, ну, не... Мой господин Дурьотхана очень гневливый. Постоянно гневается. Я никоим образом не должен вызвать его гнев. Иначе я могу лишиться и дома, и семьи, и даже жизни. О, Боже, мне нужно отправиться, мне служить ему. Так, что же мне? О, дорогие преданные, как я рад вас видеть, примите мои поклоны. Я рад вас очень видеть. Как я могу вам послужить? Пожалуйста, пройдемте со мной, я послужу вам. Это царь слуга одного царя, который ушел. Это, наверное, царь. Ну и долго обнуждать своего слугу. В любой момент я могу лишить его жизни, а его до сих пор нет. Злобный царь Дурьотхана. О, господин, пожалуйста, простите меня, я снова опоздал. Ты что, не знаешь, что я в любой момент могу лишить тебе жизни? Знаю, господин. Убить! Оторвать тебе руки и ноги. Господь, знаю. Приступай к своей работе. Да, господин. Хорошо ли вам, господин? Ты бесталантливый. Я могу сильнее, господин.
Завтра я жду тебя ровно в 3 часа. Если ты опоздаешь, знай, от меня пощады не будет. Господи, нет, я ни за что не опоздаю. Слуга. На утро. Я должен отправиться к своему господину. Он очень гневливый, обещал оторвать мне руки и ноги. Так, я должен уже все, уже время, надо отправляться. Так, чтобы... Опять пришли вайшнавы. Дорогие вайшнавы, как я рад вас видеть. Как я могу вам послушать, что вам принести? О, Боже, я должен служить своему господину. Ну тут все вайшнавы, что же мне делать? Что же мне делать? Будь что будет. Я слышал от своего учителя, что мы в первую очередь должны служить вайшнавам. О, пожалуйста, пойдемте, я служу вам. О, нет, мой чистый преданный находится в беде. Кришна. Он никак не поспит по Йодхане, поэтому я непременно спасу его. Убить? Не убить. Оторвать правую, оторвать левую. Оторвать ногу, оторвать палец. Что можно оторвать еще? Можно оторвать голову. Можно просто ее сжечь. Можно просто накричать. Он виноватый, Махарадж! Не опоздал. Прошу прощения. Не уничтожу. Ах, я могу послужить вам, Махарадж. Сделай мне массаж. К великим удовольствием, Махарадж. Вам нравится, Махарадж? Слуга, что происходит с твоими руками? Ваши ощущения, Махарадж? Почему из моих глаз текут слезы? Слуга! Как ты? Как же я доволен тобой! Это самый лучший слуга, что был когда-то в моей жизни. Я никогда не уничтожу его. Более того, теперь ты будешь приходить ко мне еще чаще. Самое дорогое царское ожерелье. От меня самое дорогое. Спасибо за возможность послужить. Какой прекрасный слуга. Столько долго времени я не замечал его. Боже, как же мне повезло, а? Вот что значит у настоящего царя и слуги настоящие. Наконец-то я нашел себе хорошего массажиста. Так уж и быть, я не буду его убивать. Прекрасно. Ну что ж, пойду. О, Махарадж, пожалуйста, простите меня. Ты что делаешь, слуга? Я виноват перед вами, я не смог исполнить свои обязанности. Махарадж, пожалуйста, простите меня. Ты что говоришь, такое слуга? Я вижу, ты вообще возгордился. Это все из-за того, что я отдал тебе самое дорогое ожерелье. Что вы? Больше я тебе не отдам. Это сам Господь Кришна явился, чтобы исполнить мои обязанности. Он так милостив ко мне. О, мой Господь! Когда чистый преданный находится в беде, я непременно приду и защищу его. Господь... Так что приезжайтесь все мне, преданные. Thank you, you are saying very nice drama. Спасибо большое, ты показали замечательный спектакль. Yeah, you know, this is telling our India. Иди сюда. Telling our India. Hare Krishna. Our India, they are one good devotee of Krishna. His name is the Surdas. Hare Krishna. This name is the Surdas. Surdas meaning he's a blind person. But the outside he can say to he's a blind person, but inside he's a complete transcendental eyes. He can look everything. So he sing this song, how Lord completely controlled by love affection. Lord only want our love affection. So you are very lovely doing Krishna Seva. Krishna he can look. Krishna himself take the servant of Arjuna, the servant of Duryodhana. You know, they take, and he himself Lord doing service to Duryodhana. Можно уже поворачиваться. Махарадж говорит,
у нас в Индии все знают об одном величайшем вайшнаве, которого зовут Сурдас. Он от рождения был слепой, но помимо этого он обладал духовным видением, настоящим видением. И кроме того, мог видеть даже без глаз. Он мог видеть даже внешнее все это. И он объяснял о том, насколько в своих песнях он всегда пел, насколько милостив Господь, насколько он великодушен. И вот в этой истории тоже может быть видно о том, как Кришна великодушен. Он в Бхагавад-гите говорит, что те, кто служат мне, я их всем обеспечу, и я буду их во всем защищать, как сейчас показано в этой истории. Yeah, so this is Surdas in the big devotee of Lord, you know, every time. Maybe who is the Giriraj Govardhan, their one deity, there is the Haridev. He sometimes stay there. Pujari, how every day, you know, doing nicely Sringar to Lord, every day, Aj life is explaining, but he is the blind. Once this Pujari thing, he telling, you know, he look blind. Well, how is the blind? Every day I do very nice, decorate to Lord. How I decorate Aj life, he do describe. Once he what he do, complete Krishna, all cloth is the, you know, open. Complete this is the naked Krishna. And one screen there. Then this pujari telling, oh Surdas, today I can explain how I am decorated very nicely. Then Surdas is an ordinary person, is the Krishna's Lord, big devotee, telling, oh Prabhu, today the complete you are naked. Oh, very beautiful today look like. Even you are naked, but you are very beautiful, you know. Aaj dekhau hari nangam nangi, but completely, but today the coming, the wave of this beauty coming from your body, so beautiful today you are. Те, кто были во Вриндаване на Говардане, они знают, что там есть храм Харидева. Who is the one Харидева, Роджа? Кто был на Даршине у Харидева? Харидева, who is the one Харидева? Вам легко будет представить. Так вот, позже туда на Даршин приходил Сурдас. И он слепой описывал, как красиво выглядит божество. И Пуджари все не верил, думает, каким это образом возможно. Все время описывает, как он красив, как он одет. Говорит, наверное, он все-таки не по-настоящему слепой. И тогда он однажды сделал. Он вообще не одел божества и повесил занавес. И когда прошел Сурдас на Даршин, он говорит, опиши сегодня красоту божеств, говорит. И тогда Сурдас, у него же необычное видение, у него же духовное видение. И он стал описывать о том, что вот сегодня ты естественно красив. Все стороны света являются твоей одеждой. От тебя происходят эти волны красоты. И этот Пуджар был просто обомлел, когда услышал об этом. Why you are decorate one body? Why put nice ornament? That is the reason. Reason is that I am looking very beautiful when you put the ornament. But when you put the ornament, Krishna, why? Well, not for Krishna look like beautiful. The ornament, you know, ornament is the looking the beautiful, not for Krishna decorate. So telling why Krishna body you are doing sringar. Why? Well, Krishna look like very beautiful, you know. Every somebody not telling your language, nazar laga dena. Bad eyes. Bad eyes, not put the bad eyes, so you are covered this Krishna's body. So you are covered this Krishna's body. Вот мы, говорит, когда наряжаем свои тела, мы это делаем для того, чтобы красивее выглядеть. А когда наряжают Кришну, это не для того, чтобы сделать его более красивым. А для там украшения только становятся более красивыми, когда они на теле Кришны. Такова особенность красоты Кришны. Он украшение среди всех украшений. Почему, говорит, мы так красиво одеваем свои божества? Вот у нас, наверное, в центре на изображении очень-очень красиво одет Кришна. И практически все его тело покрыто. Зачем? У него слишком красивое тело. Чтобы всем не показывать, чтобы от дурного взгляда сберечь людей. Кришну, поэтому его полностью всего одевают в одежды. Yeah, so this Сурдас, you know, this song, now who saw this drama, he gave some nice example. Even Krishna is the supreme personal Godhead, and when Krishna came to house of Duryodhan, this is Duryodhan house coming,
But he making so many preparation for Krishna. The chapan bow 56 kind of preparation. But Krishna never accept. He went to Vidur's house. When he go to Vidur's house, that time Vidur was outside his wife that time present. Now when he saw to Krishna, he completely overwhelmed his frame. Now he thinks Supreme Personality God had my hand. How hard can I give? Then he saw some banana. He bring this banana, but banana is throwing this skin to feed to him. But Krishna eating very nicely this. Krishna is the banana. You know, this eating this skin. And the husband tells him, what are you doing? Krishna is the coming house, what you fed? The skin. Why is the complete overall plate? Then when come to some knowledge, then try to feed this banana. Krishna tells him, before skin how coming taste. Now this banana comes like this taste. Well, oh Vidur, I did not eat banana, did not skin. I only want love. I am eating only love, Krishna. Вот сейчас мы видели вот эту сценку с этим злым царем, которого звали Дурьотом. Он присутствовал во времена Кришны. И однажды Дурьотом пригласил Кришну к себе на обед. И он приготовил для него царский обед. Кришна тогда послом выступал миром. И он пригласил, вот сейчас я его смогу просто купить этими самыми красивыми там, царскими блюдами. Там 56 блюд было наготовлено. Но Кришна отказался у него есть вообще. Он пошел в дом его министра. А дом его министра, Видур, был очень простой. Он жил очень простой жизнью. И тогда Видура не было, была его жена. И она только увидела Кришну в дверях. Она настолько была счастлива, Кришна. Она не... А то уж Кришна наконец-то настолько про него всю жизнь слышала. И сейчас он появился в дверях. Она с такой счастьем думала... Что бы мне сейчас ему дать такое вкусненькое? Она вспомнила о бананах, взяла эти бананы и стала его кормить. Как она его кормила? Она скрывала банан, выбрасывала банан и давала ему кожицу. И он, и Кришна с таким счастьем жевала такую банановую кожицу. Даже не намекая о том, что это банановая кожица. Для него это было так вкусно. И она смотрела, как он с умилением это ест. И заходит ее муж, Видур, говорит, ты что делаешь? Нам в гости первый раз пришел Кришна, ты его смотри, ты чем его кормишь, а вокруг валяются эти бананы. Она вдруг пришла в себя и стала извиняться она и стала кормить его бананами. Вот тут Кришна сказала, Видур, что ты наделал? Такая вкусная банановая кожица была. Такое счастье было в этом. Потому что почему? Потому что Всевышнему Кришне, ему нужна только лишь наша любовь. Yeah. So there he gave one example how this Savari is the aboriginal lady, when Lord came to this house, you know, he also fast to taste, fast she eat, this remnant gave to Lord. But Lord became very happy and he eat this remnant. Well, how will control love affects her? Например, когда была одна лесная старая женщина, на всю свою жизнь ей учитель пообещал о том, что когда-нибудь у нее к ней домой придет сам Господь. И она каждый день ждала. И когда появился Господь Рамачандра, она тогда уже была слепая, и она хотела его дать самые вкусные ягоды, которые она собирала. Чтобы узнать, какие эти ягоды на вкус, она каждую надкусывала сама. И потом вот эту оставшую часть передавала ему. Ведь Господь тоже Бог. Он принимал остатки пищи старой женщины, очень-очень старой, и он с большим счастьем это ел. Почему? Потому что ему любовь нужна. And Krishna, another devotee, Sudama, yeah? When he Krishna to meet to Krishna, he bring some cheap rice to Krishna. But when he saw this is the Krishna, the king of this, how this made everything made by gold, made by very, very high class of, you know, this, when he saw, oh, how can I give Krishna this cheap rice? He the king of this, you know, in the whole world. But Krishna so much like devotees, you know, devotees present tense. Then Krishna telling, you did not bring for anything with me? Well, no, no. Well, what is the, you know, they keep this here. Hi, he didn't wait. Well, what will nothing, nothing will something. Krishna by force he take and opening and when one time take, two time, when three time one take, Rukmini kyaase and well, Prabhu never accept. If two times take meaning whole wealth you gave to him. If three times you accept, maybe I am lucky to become he the dasi of this house.
У Кришны, он был тогда царь Двараки, был друг детства Судама. Он был очень бедным человеком. И он решил навестить своего друга. А по традиции, когда ты идешь к другу в гости, всегда с подарками идешь. И его просто нечего было подарить, кроме как они нашли с грехом пополам маленькие кусочки старого, то есть надломленный рис, колотый рис по-другому. Даже это не цельный зерновой был рис. И он обмотал это в свою узелок одежду и пошел к Кришне повидаться с ним. И когда он пришел к Кришне, что открылось перед его глазами? Это была самая крупная столица на земле Дварака. У Кришны там было только дворцов одних, более 16 108 для каждой из своих царей, дворцов только. И все это было сделано из золота, из самых драгоценных камней. И Судама, и Кришна его встретил как своего ближайшего слугу, посадил его на свою постель. И увидел, что тот, он знал, что Судама не мог прийти с пустыми руками, что-то для него подарок какой-то принес. Увидел, что Судама что-то прячет. Судаму стыдно было, если как он сейчас царю подаст вот этот свой узелок с колотым рисом. И он прятал у него под мышкой. И Кришна говорит: что у тебя там, Судама? Ничего у меня там нету. И тогда Кришна с силой вытащил у него этот узелок, развязал, чтобы Судама не мог дотянуться. И стал пригоршнем. Какой вкусный рис, говорит Кришна, какой вкусный. Две пригоршни съел. За третью потянулся, тогда царица его остановила, сказала: хватит, если ты сейчас еще одну пригоршню съешь, мне придет, ты и так ему все богатства взамен, я знаю, подаришь. Если еще одну пригоршню съешь, мне придется потом служанка у него дома быть. Yeah, so he get to this, make the golden palace, make for him golden palace, you know. So when he came, before very small house, now become big golden house. Palace, and this wife not ordinary person, he's a big queen. He cannot recognize this wife, you know, how beautiful. Now Sudama did not want to enter, then Krishna manifested. Well, he controlled very Krishna. Sudama is afraid, I will enter this palace, maybe I forget to learn. Why? If you have so much wealth you have, then you are not doing bhajan, you know. Complete sense, you engage sense enjoyment. Then Krishna telling, oh, don't worry, this is the mercy of me, if you are staying this wealth, but this wealth never touched you, to free up this material self-enjoyment. И действительно, Кришна подарил ему все богатства. Когда Судама пришел домой, он просто больше не нашел свое разбитое корыто. Перед ним стоял красивейший дворец, и выглядывала оттуда красивейшая принцесса. И она говорила, что она его жена, и почему он ее не узнает. Она объясняла, что просто вот за ночь она вот так все встала. И когда Судама в ней признал все-таки свою жену, он не захотел ходить в этот дворец, потому что он говорит: если я туда войду, я просто погружусь во все эти материальные удовольствия, я забуду тогда о Кришне. Ни за что, решил Судама. Тогда пока сам Кришна не пообещал, что тут никогда не забудет его, даже среди всего этого блеска, что он сможет продолжать свою бхаджан. Только тогда Судама мог ступить на порог своего дома. Yeah. So his name is Sudama. You know? Sudama. What is the meaning of Sudama? So meaning very nicely. Dam meaning many rubal. You know? He has big wealth. But outside you can look, he has completely poor. But how his name is Sudama? Meaning always he chanting Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Telling only this holy name is the pure way. So when we are left this world, our all bed telling how much we chanting Lord's name, only this thing go with him. То есть его звали Судама, на санскрите Су обозначает особенный, высший, Дама обозначает богатство, цена. То есть Судама по определению значит очень-очень богатый. Какой он был богатый? У него даже в подарок только колотый рис он мог найти. Потому что у него было настоящее богатство. Настоящее богатство обозначает любовь к Кришне. Любовь к Всевышнему. Вот это и есть настоящее богатство. Потому что только это богатство мы сможем забрать с собой. Все остальные виды богатства придется оставить здесь. А вот это богатство, если мы его получили за жизнь, оно уже навсегда останется с нами, где бы мы потом ни были.
Вот и сюда Hare Krishna Mahamantra, да? Hare Krishna Mahamantra. И это сюда special wealth. Особое богатство. Yeah, so we are telling how much we chanting, that much going with you. So once Mahaprabhu, when some devotee asked Mahaprabhu, take prasad my house. Mahaprabhu telling, I cannot take everybody house. Well, who is your house I can take? Well, if the lakhpati, if some 1 lakh ruble, that time that ordinary thing, 1 ruble is 1 crore. Then devotee telling, whole life you are not taking 1 lakh ruble, you know, collected, then our house did not take, well, you know, then Mahaprabhu calling devotee, well, you know, who is the rare lakhpati with the everything chanting this holy name, 1 lakh is the rare, is the lakhpati. Махарадж просто обращает сейчас преданным. Помните, что говорил Чайтанья Махапрабху? Он будет принимать в том доме, где у кого есть 100 000. Тогда все преданные тоже испугались, думают, ну все, они больше никогда не увидят у себя дома Махапрабху. А потом Махапрабху сказал, 100 000 не монета, 100 000 святых имен повторенных. И сказал, что те, кто повторяет 100 000 святых имен, вот тогда я буду лично приходить и вкушать у вас ваше блюдо. И he said, yeah, he will accept only from Lakhapati. And what is then it? Then all devotees telling, oh, whole life you can be collected. No, that no, no. After this. What after this? Okay. Then you don't know this pastime. I know, but I couldn't understand conclusion. What do you tell? I told the devotee said that Mahaprabhu said he will take only from Lakhapati. Yes. And he explained it like Lakha means the 1 lakh of Harinam. Yeah, that also. This devotee is telling whole, they telling this meaning is the, I don't know what to tell you. So if you are chanting this 1 lakh holy name, Lord, every day accept what you can give to Lord. Lord, everything accept from us. То есть Махарадж говорит, что если мы каждый день будем повторять святые имена, 1 лакх святых имен, то Господь лично у нас будет вкушать пищу. Yeah, so Mahaprabhu telling, always, kisayana ki bhajana ki va, always, you are try, keep your chotki with you, you know, not left chotki, going, you are chanting, Mahaprabhu telling, kisayana ki bhajana ki va jagarne. Every time you can chant this Lord's name. И говорит, что для того, чтобы это стало возможным для всех нас, у нас с собой всегда должны быть четки в сумочке или в кармане, чтобы в течение всего дня, где у нас предоставилось свободное время, мы чего-то ждем или где-то едем, мы в это время могли повторять святое имя. И тогда это все получится. Human being, only this one tongue, whose tongue only can chant this Lord's name. Any 8 lakhs there, he cannot chant this Lord's name. В этом мире так много видов жизни. 8 400 000 видов жизни. Из них только лишь этими устами можно повторять имена Бога. Yes, because scripture telling, in this life, you don't chant this Lord's name, next time never Lord gave this human being. Again, 8 lakhs, birth, death, and animal life and going. Веды говорят, что человек он был создан для этого. Назначение у нас для того, чтобы его понять и начать повторять его святые имена. So, и если нас повезло родиться в этом теле, и мы не пользуемся этой возможностью, то в следующей жизни будут обязательно различные другие виды жизни животных, птиц и всех остальных. So Krishna telling this human being, he's not ordinary being, this is the not only rare, it's very, very rare this human being. Кришна говорит, что человеческая жизнь – это очень редкая жизнь. Не просто редкая, а очень-очень редкая. Yeah, so everybody try chanting this Lord's name. Поэтому старайтесь ее использовать лучшим образом, повторяйте святые имена. Look, our Gauru Priya Didi, he never left this holy name. Вот Гаура Прия Диди сидит, она, смотрите, никогда не оставляет повторения. Yeah, always he's chanting this, keep always beat back with your heart. Все время у него в руках четки находятся. Yeah. So Gurudev, you know, once Gurudev, Bhaktivedanta Srila Narayana Goswami Maharaj, one time telling, always try this mala, keep with you. When you have time, try chanting time, don't wasting time. Шрила Гурудев говорит, все время при себе держите ваши четки. И когда будет возможность, всегда повторяйте их.
Yeah, like the one brief when go, if the 1 million ruble cannot bring this one, one swas when go, time is completely best time. То есть нам суждено наше время отсчитывается вздохами и выдохами. Наше тело рассчитано на определенные вздохи и выдохи, так веды говорят. Оно время у нас так измеряется. Нет гарантии о том, что это наш, у нас будет еще много вдохов и выдохов. Может быть, это последний. So, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Bala Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Any questions? Maharaj говорит, если у вас есть какие-то вопросы, то задавайте сейчас. Question any? Hello. Any question? No question. Ага, да. Everywhere try bring some question in your mind. If some doubt, scripture telling sansaya atma vinasyati. That meaning, if you are had some doubt about Lord, Lord's name, you have become destroyed. Sansaya, doubt such a thing, if some doubt, you cannot do proper bhajan. You know, if you have doubt something about Lord, Gurudev, Vaishnavas, your bhajan not perfect. So, if some doubt, you try clear this doubt, then complete do bhajan. Samsha, amsha, vinashyati. Сомнения являются препятствиями в нашей жизни. Если у нас есть какие-то сомнения, по той или иной теме, по какому-то пониманию, то нужно просто спросить об этом сомнении, и будет возможность их разрешить. So, no any doubt about love. Чтобы у вас сомнений не было по поводу Бога. You know, this is the Parvati, maybe you have heard name Parvati. She's the wife of Shankar. She has some doubt to, you know, Lord. Last, he left this body also. Even Parvati is left this body. Why came some doubt of the Lord's pastime? Сомнения, они очень опасны. Вот, например, когда описывается история с Парвати, с Сати, то она даже, ей пришлось жизнью расстаться из-за того, что она, у нее появились сомнения в Господа Раму. Хорошо? Хати. У меня два вопроса. Первый у меня вопрос. Если все-таки человек не получил посвящение духовного учителя, то повторение святого имени не будет являться санкиртаной, ну, яркой? Манали Гададе is asking, if without initiation, it will be Sankirtana Yagya or not? Yes, this is the Sankirtana Yagya, yes. But when you are chanting very nicely, Krishna also himself, he arranged to the Kyamatra, everything he arranged. Махарадж говорит, даже если не получил посвящение, ты все равно является Sankirtana Yagya. Но Кришна вскоре после такой Sankirtana Yagya устроит встречу с Гуру, посвящение, и будет тогда уже более сильная Sankirtana Yagya. Yeah, this is the Krishna himself, holy name himself, Krishna. You know, Sri Goswami Tulasidas is telling, Binu Guru Bhavanidhi Tarena Koi Jo Pirinchi Sankara Samavai. Telling, without Guru we cannot cross this material existence. Even you have looked like Brahma and Sankara. He telling example, even Brahma Shankar, as like very powerful person, without Guru you cannot cross this material world. Даже без Гуру невозможно выпутаться из этого мира. Поэтому даже у Шанкары есть Гуру. Шанкары это? Угу. Баталинга. Вот и тут. У Шивы? What do you understand? What you tell me? I told without Guru not possible to become delivered from this world. Even Shankara had Guru. No, no. If like this telling Goswami, if like this Shankar, like this Brahma, not Brahma Shankar, not Brahma, like this, how powerful Brahma, how powerful Shankar, they are very, very powerful. So telling, even like this powerful you have, without Guru you cannot cross this material. То есть даже если ты такой же могущественный, как Шива, и даже если такой могущественный, как Брама,
все равно без помощи гуру ты не можешь выбраться из этого мира. Yeah, so when you are chanting very nicely, core of your heart, so Krishna is the telling Antarjami Guru. Krishna is the seat of your heart. This is all what Krishna is the one past Guru. Krishna Bande Jagat Guru. Krishna is the past Guru, is the Krishna. You know, he is the arranging everything. So Mahaprabhu telling Guru Krishna Prasad Paya Bhakti Lata Beej. How you can attend this Bhakti Lata Beej? Well, Guru Krishna. Prabhupada telling Guru gave mantra by telling Krishna's name. Well, without mercy of Krishna, he did not attend some pure Guru. So Krishna is the arrange everything. То есть, когда Гуру Кришна Прасады Пай говорится, в Ведах говорится о том, что для того, чтобы обрести настоящего духовного учителя, только сам Кришна может помочь. Духовный учитель, у него внутренние качества, которые мы не способны увидеть. Только лишь сам Господь может устроить в нашей жизни, что к нам придет чистый вайшнав. Yeah. А второй у меня вопрос такой. У Кришны очень красивые игры во Врадже, в Матхуре, в Двараке. Но вот одна игра меня просто возмущает, я просто в шоке. Я ее смысла не понимаю, это уход ядовов из этого мира. Я просто не могу понять, ну как можно ну, так ужасно все устроить. Вот это сомнение даже вот как-то вот на веру наглатывает этот печаток. Надо было у меня спросить об этом же еще раз. Madani Karide is asking, I like Krishna's pastimes in Vrindavan, Mathura, Dvaraka, but I cannot understand his end pastimes. Anta pastimes. Yeah. When Yadavas, they killed each other and... Yeah. See, Krishna is the eternal. He not make die. Even Krishna telling Bhagavad Gita, this Atma soul, na jayate, na mriyate, ajyo, nitya saswat. You know, this Bhagavad Gita, Krishna telling, even soul is the najayate, he have not birth, not mriyate, he not died, you know, ajo, you know, nitya, the eternal, he the saswat, you know, naina chintantri sastrani, naina dahati pavava, he cannot buy, cut weapon, cannot burn, cannot die, cannot wait, you know, this is the situation of Atma, soul. Well, who is the Krishna? Krishna is the Paramatma, he not Atma. He the super soul, he the Paramatma Krishna. So how possible they are going to die? You can look this, all this family also die, Krishna also die. They did not die. Why? Krishna's all devotee, they are Sankarsana Pradyumna Anirudha, this all children, they are eternal associates of Lord Krishna. The eternal associates. But you can look outside, they are die. Well, how is it possible they are dying? Душа, она вечна. На Бхакадачит, на Джаяте Мриете Бхакадачин, на Бувы Бувитва на Буях. Там говорится, что душа, она вечна, она никогда не рождается, она никогда не умирает, с ней не происходит каких-то трансформаций, она вечная. А Кришна, он сверх, он высшая душа, он... А если на санскрите называется атма, то Кришна является паром атма. Так вот, Кришна не умирает, и Ядавы — это его вечные спутники, это его семья. Кто является его сыновьями? Это Чатурвьюха. То есть он, Баларам, Анирудха, Прадюна — это Чатурвьюха, это его воплощение. И хотя внешне может показаться о том, что они умерли, Махараджа будет объяснять, конечно же, там этого не было. Yeah, they're Krishna eternal associates. They're Vishwanath Chakravarti Thakur. He gave one nice story. Vishwanath Chakravarti Thakur told this story. Are you remembering this story? Mm-hmm. How once this one jadugar, magician, how came it up? Can tell this story. Well, Vishwanath Chakravarti Thakur, this story he tried. Vishwanath Chakravarti Thakur, один из главных наших ачарьев, он в своих комментариях на Шримад Бхагаватам на эту лилу объясняет нам. Он говорит, он объясняет, в то время, когда остались Ядовы, ты помнишь, там уже не было никого более равного им. То есть после Махабхарата не осталось ни Кауравов,
не осталось ни их соперников, там вообще им равных никого не было. Кришна, он никогда не старился. Все это время, сколько он присутствовал на земле, у него даже усов не вырастало. Не то чтобы там седина еще. И все его спутники, они были вечно молодыми. Они просто, они не могли состариться, они могли не умереть. А каким образом могли завершиться эти лилы? Каким образом они могут уйти? Просто взять и испариться, что ли? То есть Кришна же, он совершает игры там подобным людям. Он же приходит туда, чтобы учить людей. И поэтому он даже в этой игре дает множество уроков. О том, как пить нельзя, о том, как это нельзя, о том, дальше до чего доходит, что брат может зарезать брата. Он все свои игры, определенные уроки дает. И Вишвана Чакраварти Такур объясняет, например, такой истории. Когда была одна семья иллюзионистов, и однажды они пришли во дворец к царю и стали показывать различные фокусы. И так понравилось царице, что она сняла с себя дорогое украшение и подарила отцу этого семейства. И у того вдруг загорелись глаза, он потянул на себя эти драгоценности. Сыновья схватили у него, стали выдирать друг у друга это ожерелье. Такая ярость, такая злоба у них появилась в глазах. Вдруг один сын вытащил нож, запорол второго сына. Второй сын, видя это, запорол там еще. Мать, видя то, что сыновья погибли, она умирает сама. То есть она этим мечом, ножом этим зарежет себя. Отец, видя о том, что он остался без всего, тоже умирает. И вот это все на глазах у всех придворных. Все это видят. Царица же пожалела, что зачем она дала такое дорогое ожерелье. Вся семья, она становится виновницей убийства всей семьи на глазах у всех людей. И когда и тела вроде как убрали, и вроде время прошло, получает письмо царица. Вы, государыня, заплатили нам за первый акт представления, а такое дорогое ожерелье. А кто будет платить нам за второй акт представления? Приезжайте, мы тут живем, посмотрите. Всей семьей, со всем эскортом поехали туда. Действительно увидели, вся семья живы, здоровы и ждут более дорогого подарка. То есть это даже в материальными... Видели, да, вы различные съемки иллюзионистов? Различные, на что способны пост иллюзионисты? Они гипнозом, влиянием могут какую угодно иллюзию создать. Это обычные иллюзионисты, обычные фокусники. А что говорить о Кришне-то? Кришна, он захотел кому-то, так мозги переключил, он захотел кому-то, так видение убрал. То есть, что говорить о Верховном Господе, который способен абсолютно на все? Как Вишвана Чакраварти Такур описывает, что когда это происходило, Кришна разыграл спектакль, по которому была правдоподобная причина, как Ядовы ушли. А иначе как бы они ушли бы из земли-то? Просто других вариантов там не было, как бы они могли уйти из земли. Yeah, tell. Yeah. I tell last. I told last that the Yadavas was very, very strong. It was nobody equal to them. There will be no reason how they can live world that time. They never become old. They never can die themselves because they're always young. So it was very nice drama how Yadavas can live in their own world. So Vishwanatha Chakravarti give example, if some wife, another put this, our India, where here before her, that ladies there put whole body, they're decorated by ornament. There's so much light. Maybe the Indian lady can look on, there will be Radharani, look at the Radharani. Maybe all gopi looking this, how they are put ornament, whole body, there's so much light. Now this Prithivi, when all Jadav coming, if two, three devotees coming, they can enough this develop this Prithivi. Now so many 36 crore, 36 crore this Jadav, this so much ornament of this Prithivi. Thakura Vaishnava, the Prithivi, the Susampada, Abani, the Susampada, which is the wealth of this material world, this is the Vaishnavas. Now Krishna thinking, oh, lot of Vaishnava now. Now this wife put up, so much ornament. Krishna telling, why this 10 kilo ornament full body can, you know, decorate? Oh, I am look like very beautiful. Then husband telling, whole day 10 kilo ornament, then husband all ornament take out, only keep
only not ring heartring. Here ring one only ornamented neck and one some heartling. You are put here and some here some leg some nupur put and all ornamented take out. Now peaceful. Like this Krishna telling now there's so many devotees, no need. Only 2-3 devotees enough, like the Uddhav. He keep the Uddhav, he keep this is the Vidur, he keep the Vidur, Maitreya, you know, only Bajranav, only 4-5 devotees keep and all devotees take to this Kulabhrindava. Аналогия тоже описывает Вишнава Такура, ясно? Вишнава Такура тоже показывает в этом намерение Кришны. Зачем он забрал Ядаву с собой? Когда женщины говорят, они любят украшать себя, там висит что-то царское ожерелье. Так вот, ведическая женщина, если вы посмотрите на то, как они одеваются, если вы возьмете невесту индийскую, я держала ее наряды. Это просто ужасу подобно. Это реально 10 килограммов. У нее вся одежда пошита камнями драгоценными. Ну или сейчас уже под драгоценными. Но она из этих камней там килограммы. И вот это вот тут везде все камни, тут все блестит, сверкает. Там 16 видов украшений на теле. Везде все в украшениях. И вот точно так же, когда муж, он смотрит на это, думает, ну не кажется, тебе уже долго, ну ты уже устала ходить уже в этом, зачем тебе столько этих 10 килограммов на себе носить? И поэтому он берет и говорит, вот достаточно небольших сережечек, небольших браслетов, и все. И вот точно так же Кришна думал, вайшнавы, да, вайшнавы это украшение этого мира. Вайшнавы это главное украшение этого мира. Но зачем так много? На этой земле достаточно всего оставить небольшие сережки и небольшие браслеты. Поэтому Кришна оставляет здесь Удаву, он оставляет здесь Шукадева Госвами, он оставляет здесь Майтрею, он оставляет здесь Видура, а всех остальных убирает для того, чтобы они смогли как бы раскрыть о нем повествование. Yeah. So the eternal associate of Krishna. Они вечные спутники Кришны. Они приходят подвиги сделать сюда. Окей, вот Хари Кришна, Хари Кришна, Кришна Кришна, Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Хари Рама, Хари Хари. After kirtan, some kirtan, if somebody want to take mala, chanting, they can take this mala. Сейчас у нас будет kirtan, потом после kirtana, если кто-то хочет повторять Хари Кришна Махамантру, Махарадж вам, если пообещаете, что будете каждый день повторять, Махарадж вам подарит четки и покажет, как правильно это делать. Хари Бол, Хари Кришна. Stand up, everybody. Вставайте, Гриша. Well, this entire doing drama, спасибо, everybody. Спасибо, Махарадж говорит актерам за спектакль. Завтра будет тоже спектакль, сказал главный режиссер. Hotel Hari Krishna Bhavan announcement. Hari Bol, Hari Bol. Объявление одно. Hotel tomorrow will try celebrate here Giriraj Govardhan Puja. Завтра мы еще здесь отпразднуем другой спектакль, называется Govardhan Puja. Telling Govardhan he gave benediction. If one live one time you are doing Giriraj Govardhan Puja, if one grand offer to Giriraj Govardhan, any live you cannot. Satage any your house, cloth and Кришна говорит, если моему Гирираджу в его великой горе предложим что-нибудь вкусненькое, никогда в своей жизни больше ни в чем нуждаться не будем. Поэтому, если вы хотите ни в чем никогда нуждаться, принесите завтра что-нибудь вкусненькое из дома, вегетарианское. Если еще пока не уверены, что вегетарианское, но принесите просто какие-нибудь фрукты. Until tomorrow, we'll try bring something. Yeah, totally. I'm telling that I'll never it each other discussing. You know, if somebody bring to discussing, so it make some different some preparation. Можно просто договориться, если будете готовить, то чтобы не одинаковые блюда были разные. Можно договориться, кто что готовит. Hare Krishna, okay. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Priya Dvaita Gadadaya Siva Sadhi Gaur Bhakta Vrinda
Кришна, Чайтанья, Прабху Нитьянанда, Шри Адвайта Гададхар Сивасади, Гаурватхадри. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Nitai Gauranga Jaya, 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 Jai Shri Nandana, Jai Shri Nandana, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare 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 Gopal, Bhajmana Sita Hare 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 Jaya Jaya Hare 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 Jaya Jaya Hare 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 Jaya Jaya Hare Hare Jaya Jaya Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, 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 Hare
श्री गौरव भक्त वृंद जय राय।
ಆನಂದ ಸ್ವರ್ಗದಾಮದ್ರಾದಿ ಗೌರು ಪಾರ್ಷದ ಬೃಂದಕ್ಕೆ ಜಯ ಭರತಂ ಶ್ಯಾಮಾನಂದ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಪ್ರಭುತ್ರಾಯ್ಕೆ ಜಯ ಜಯ ಶ್ರೀ ನವಸುವಿರ್ಗಿ ಭಕ್ತ ಬೃಂದಕಿ ಗಿರಿರಾಜ್ ಮಹಾರಾಜ್ ಕೀ ಸಮಾಗತ ಗೌರು ಭಕ್ತ ಬೃಂದಕ್ಕೆ ಜಯ ಗೌರು ಪ್ರೇಮಾನಂದೇ ಬೃಂದಾಯ ತುಳಸಿದ್ವರಿ ಶ್ರೀ ಸಂಸ ಕೃಷ್ಣ ಭಕ್ತಿ ದೇವಿ ಸತ್ತವತಿ ನಮಃ ವಂಚಗುರುಗ್ರಹಸ್ಥ ಕೃಪಾ ಸಿಂಧುವೈವ ಚ ತತ್ತಾನಂ ಪಾವನೆ ಭೋ ವೈಷ್ಣವ ಭೋ ನಮಃ ನಮಃ ಟುಮಾರೋ ಗಿರಿರಾಜ್ ಗೋವರ್ಧನ್ ಯು ಟ್ರೈ ಟು ಪುಟ್ ನೈಸ್ ಲೈಸ್ ಇನ್ ಗೋಪಿ ಡ್ರೆಸ್ ಮಹಾರಾಜ್ ಕರೆ ಜಾವ್ತ್ರಾ ಅದೇನ್ ನಿಚೋ ನಿಬುದ್ ಪ್ರಾಜ್ನಿಚ್ನೆ ನಾ ನಾಷ್ ಪ್ರಾಜ್ನಿಕ್ Благословение праздника. Подношение Горхана. Что-нибудь подлиннее и покрасивее. А время? Коротких юбках не приходи. Штаны девочкам запрещены. Итак, таких, кто не слышит. Мальчикам можно. И Махарадж напоминает, те, кто хотят попробовать повторение святого имени, о том, как Хари Кришна Махамантра изменит их судьбу, Махарадж вам подарит четки при условии, если вы будете повторять. Конечно. Дорогие гости и преданные, пожалуйста, пожертвуйте немножко денежек на завтрашнее мероприятие, на завтрашний наш. Вот чего-то у нас ходит. Можете ей, либо мне. Можете принести себе какие-нибудь фрукты, там, цветы тоже. Это очень благоприятно. И новые люди можете подойти, познакомиться с Махараджем, задать свои вопросы. Идите сюда, не стесняйтесь. Остальные дети, кто кушает.